감사합니다. Благодарим Тебя, Бог. 저희에게 귀한 집회의 시간을 주시고 하나님의 말씀을 귀 기울여 듣도록 인도해 주셔서 감사합니다. Мы благодарим Тебя, Господь, что дал нам это драгоценное время проведения семинара и дал возможность внимательно слушать вот то, что здесь доносится. 오늘의 모든 시간 가운데 주님이 함께 하시고 필요한 말씀들 마음에 새기도록 도와주시옵소서. Прибудь, Господь, с нами от начала до конца, Господь, и помоги нам, Господь, чтобы все слова, нужные для нас, отложились в наших сердцах. 주님의 말씀으로 모두 구원을 받고 영생의 기쁨을 누리도록 은혜 베풀어 И дай Тебе 주시옵소서. благодать, чтобы через Слово Твое мы все могли получить спасение и насладиться благодатью спасения. 오늘의 모든 시간을 주님께서 주장해 주시옵소서. Просим, Господь, чтобы Ты руководил всей программой сегодняшнего дня. 주 예수 그리스도의 И во 이름으로 имя Господа 기도드립니다. нашего Иисуса Христа возносим эту молитву. 아멘. Аминь. 누가복음 От Луки, 21장입니다. 21 глава. Евангелие от Луки, 21 глава. 누가복음 21장 24절입니다. 24 стих. Глава 21, 24 стих. Страница 93. Давайте читать. «И падут от острия меча, и отведутся плен во все народы, и Иерусалим будет попираем язычниками, доколе не окончатся времена язычников». 예, 성경은 사실을 기록하고 있습니다. Мы знаем, что Библия, да, описывает факты реальные. 성경은 진리입니다. И Библия является истиной. 그래서 하나님이 창조하신 사실을 기록했고 То есть Бог записал вот эти факты, как Он сотворил этот мир. 역사 가운데 통치하신 사실도 기록이 되어 И также 있습니다. описаны факты, как Он правит во всей истории человечества. 그래서 어제까지 창조와 역사에 대한 얘기를 말씀을 드렸어요. И поэтому до вчерашнего дня я больше говорил о сотворении, да, и об истории. 특별히 이스라엘을 중심으로 말씀을 드렸습니다. Особенно в центре истории, конечно, есть израильский народ. Я об израильтяна говорил. 성경을 보면은 하나님의 시간표가 어떻게 되어 있는지 우리가 발견하게 돼요. То есть, 역사에 читая 대한 Библию, 시간표. мы обнаружим для себя, да, на самом деле, вот это время Божие, вот что касается истории. 자, 여기 우리가 읽었던 짧은 말씀 속에서 이방인의 때라는 말이 나오죠. Вот 이방인의 в 때. кратком стихе, который мы прочитали, там есть такая фраза «времена язычников». 이방인에게 영생의 복이 주어지는 기간을 얘기하는 거예요. То есть здесь говорится о сроке, да, когда Господь Бог дает язычникам вот это вот время для получения спасения. 신약 성경 속에는 세 부류의 사람이 있습니다. В Новом Завете есть три категории людей. 자, 유대인이 있습니다. Есть иудеи, евреи, 유대인을 제외한 모든 사람은 이방인으로 분류가 됩니다. и за исключением евреев все другие народы относятся к язычникам. Вот 그리고- вторая категория. 그리고 유대인과 이방인 중에서 구원받고 영생의 복을 얻은 사람을 하나님의 교회 이렇게 И 말합니다. третья категория – это Церковь Божия, да, вот когда из иудеев и язычников выделяются люди, имеющие жизнь вечную, то есть рождение свыше. 성경 제일 처음에 나오는 사람이 아담이잖아요. Самый первый человек, описанный в Библии, это Адам. 아브라함이 등장하기까지. До того, как появляется Адам, 그러니까 извините, 아담부터 Авраам, 아브라함의 등장까지 하나님이 각 사람의 양심에 맡겨 두신 거예요. то есть вот это, в это время от Адама до Авраама Бог каждому человеку, да, вот возложил такую ответственность, чтобы каждый по совести отвечал. 그래서 양심 시대다 이렇게 말할 И 수 мы говорим, что 있습니다. это время совести. 자, 그런데 사람들에게 맡겨두니까 부패하고 타락해서 죄악이 가득했죠. Но когда Бог это поручил, человек испортился, да, это было такое падение, человек пал в злодеяние, в грехи. 하나님을 잊고 살아갑니다. Человек живет, забывая о Боге. 하나님을 잊고 산다 그 말은 우상 숭배에 빠졌다 그 말이에요. Когда говорит, что вот он забыл Бога, это означает, что он впал в идолопоклонство. 사람들이 오해하는 말이 있습니다. Вот есть слово, которое люди неправильно понимают. 하나님을 믿지 않으면 무신론이라고 얘기를 해요. Они говорят так, что если человек не верует в Бога, значит он атеист. 틀렸습니다. Да? Это же неправильно. 하나님을 믿지 않으면
Если человек не верует в Бога, 반드시 우상 숭배에 빠지는 он 거예요. непременно впадает в идолопоклонство. 그래서 무신론이 아니고 정확하게 이야기하면은 우상 숭배입니다. Поэтому он не атеист. Если точнее сказать, он идолопоклонник. 아브라함을 선택하기 전까지 세상 모든 사람들이 여러 종류의 우상 숭배에 빠져버린 То 거예요. есть до того, как Бог избрал Авраама, все люди в этом мире, они пали в идолопоклонство. 영적으로 타락했기 때문에 Это потому что было вот это духовное падение. 로마서의 이야기처럼 필연적으로 도덕적인 타락이 뒤따라오는 И 거예요. как написано к римлянам, за этим неизбежно последовало моральное падение. 자, 하나님을 잊어버렸기 때문에 Забыли Бога, 하나님이 아브라함을 선택하셔서 하나님을 나타내시는 и 겁니다. Бог избирает Авраама, чтобы через него показать себя. 그래서 아브라함을 선택하시고 이스라엘 민족을 준비를 하시잖아요. То есть избирая Авраама, он приготавливает израильский народ. да? 아브라함은 이삭을 낳고 이삭은 야곱을 낳고 야곱은 요셉과 12아들을 낳고 Авраам родил Исаака, Исаак родил Иакова, Иаков родил Иосифа и 12 сыновей. 그러니까 역대하까지 쭉 이스라엘의 역사가 기록이 되어 То есть до 있는데 второй книги Паралипоменона описана история Израиля. 아브라함을 선택하신 목적은 Для чего он избрал Авраама? 아브라함을 필두로 시작으로 하는 이스라엘 사람들에게 복을 주시기 위함이 첫 번째고 Это первая цель, конечно, чтобы через Авраама благословился Израиль. 모든 민족에게 복을 주기 위한 목적도 들어있다 그 Сюда 말이에요. включается также цель, чтобы благословлены были все другие народы через 히브리서 Авраама. 12장 3절에 분명하게 모든 민족에게 복을 주기 위해서 아브라함을 선택했다 이렇게 돼 있어요. В послании к евреям, 12 главе 3 стихе, там написано, что он избрал Авраама для того, чтобы дать благословение всем другим народам. 우상 숭배에 빠진 세상을 구속하기 위한 하나님의 계획은 분명했습니다. И явно был вот этот план Бога, да, спасти этот мир, который впал в идолопоклонство. 먼저 이스라엘을 구속하시고 Сначала 구원하시고 он спасает, дает спасение Израилю, 그 다음에 이방인을 구원하는 때를 정해 두신 и 거예요. затем определил время для спасения 자, язычников. 그러니까 아브라함부터 예수 그리스도까지 Итак, от Авраама потом до Иисуса Христа, 민족적으로 이스라엘이 구원을 받는 시기. то есть это время, когда Израиль получает спасение как народ. 자, 중요한 거는 민족적으로라고 제가 И 얘기를 обратите 했습니다. внимание на вот это слово как народ. Да? 그 시기에 이방인도 구원을 받을 수가 있는데 Это имеется в виду, что в это время имеет возможность также язычники получить спасение. 개인적으로 구원을 받을 수 있다는 Это 얘기입니다. имеется в виду, что индивидуально могут получить спасение. 그런데 그들이 메시아 예수 그리스도를 배척하고 십자가에 못 박아 죽였잖아요. Но ведь они же отвергли Иисуса Христа, да? Распяли на кресте и убили Его. 그 사건을 계기로 이스라엘에게 주시고자 하는 복이 이제 이방인들에게로 넘어갑니다. Вот из-за этого факта, да, вот это то благословение, которое Бог хотел дать Израилю, да, это благословение переходит на язычников. 그러니까 이방인들이 구원받고 영생의 복을 누리는 때가 온 거예요. Вот пришло время, когда уже язычники стали получать спасение. 그것이 이방인의 때입니다. И это мы говорим, что это время язычников. 이거 다른 말로 하면 뭘까요? То есть, другими словами, о чем идет речь? 교회 시대다 그 말이에요. Что 교회 시대. время церкви 자, 그러면 наступило. 훨씬 더 쉬워질 거예요. Вот тогда уже легче нам понять дальше. 그리고 교회 시대에는 성령이 주도적으로 일을 하시기 때문에 Во время церкви в основном работает Дух Святой, действует. 성령 시대다 이렇게 얘기할 И 수 можно 있어요. сказать, что это время Духа Святого. 그래서 우리는 지금 이방인의 때 교회 시대의 끄트머리쯤에 살고 있는 И 거예요. мы сейчас живем во время язычников, то есть в конце времени церкви. 요한계시록 2장 3장에 교회의 역사를 말씀하실 В 때에 книге Откровений, когда говорится об истории церкви во 2 и 3 главах, 에베소 교회는 초대교회를 얘기합니다. 사도들이 то 활동했던. есть Ефесская церковь, она представляет первые ранние церкви, когда служили апостолы. 근데 일곱 번째 라오디게아 교회는 마지막 교회 시대예요. Но вот последняя церковь, да, 7-я, Лаодикийская церковь, она представляет церковь последнего времени. 이때는
이때가 우리가 사는 지금입니다. И это время как раз и есть сейчас, в котором мы живем. 이때는 스스로 자기 신앙에 취하는 시대예요. Это время, когда каждый упивается своей верой, 교회 다니는 사람마다 다 자기가 Да. 옳다고 하고, хвалится. Каждый, кто ходит в церковь, считает, что только у него правильная вера. 그런데 그들이 믿는 바와 그들이 행하는 바가 전혀 달라요. 일치하지가 않아요. Но мы видим, что то, что они веруют, да, и то, что они, как они живут, поступают, мы видим, совершенно это не совпадает. 스스로는 굉장히 부요하다고 얘기하는데 И сами про себя говорят, что они очень богаты. 하나님은 가난하고 헐벗었다고 Но 이렇게 Бог говорит 얘기하잖아요. про них, нет, вы, говорит, вы нищие, вы, говорит, наги. 그래서 여기서 말하는 이방인의 때가 이미 2000년 전에 시작이 됐고 2000년 동안 진행이 되고 있는 겁니다. Итак, вот это время язычников, оно уже началось 2000 лет назад, 그럼 уже длится более 2000. 그럼 이방인의 때에 어떤 일이 벌어질까요? А что же будет происходить во время язычников? 당연히 주도적으로 이방인들이 구원을 받고 영생의 복을 누리겠지요. Естественно, в это время именно язычники получают спасение и наслаждаются благодатью спасения. 로마서 9장부터 11장까지는 Если взять послание к Римлянам с 9 по 11 главы, 유대인에 대한 하나님의 섭리를 말하고 있는데 Господь говорит о плане или о промысле, да, по отношению к иудеям. 자, 여기 이방인의 때가 차기까지 Итак, 누가복음에 доколе не 잠깐만요. окончатся времена язычников, сказано от Луки, 유대인들은 이방에 유대인들은 이방에 사로잡혀 가고 예루살렘은 이방인들에게 발필이라 그랬잖아요. и написано, что отведутся в плен во все народы, и Иерусалим будет попираем язычниками. 그럼 우리는 예루살렘을 주목을 해봐야 돼요. И тогда нам нужно теперь обратить внимание на Иерусалим. 모든 이방에 사로잡혀 간다는 말은 이미 이루어졌잖아요. Вот то, что иудеи отведутся во плен все народы, это уже исполнилось. 그리고 Да? 성경에 약속한 대로 하나님의 약속하신 땅으로 다 돌아왔잖아요. И как 돌아오는 Господь- 일은 지금도 진행이 되고 Бог 있습니다. обещал, они уже почти все вернулись на свою обетованную землю в Израиль, да и до сих пор это продолжается. 언제인지 모르지만 이방인의 그 때가 다 찰 때까지는 예루살렘은 이방인들 손아귀에 있다 그 말이잖아요, 지금. То есть, доколе не окончатся времена язычников, это говорит о том, что до сих пор Иерусалим в руках язычников, да? 그럼 지금 예루살렘은 И вот сейчас нынешний Иерусалим, 누가 소유권을 가지고 то есть, 있습니까? кто имеет право на Иерусалим, кто обладает Иерусалимом? 자, 여기서 말하는 чьих руках? 예루살렘은 Вот здесь написано Иерусалим, да? 현재적인 의미에서 동예루살렘을 얘기하는 Если 겁니다. сейчас посмотреть, здесь имеется в виду Восточный Иерусалим. 지금 이스라엘의 수도주요 물론 Конечно, сейчас Иерусалим столица Израиля, 동예루살렘 포함해서 예루살렘 то 전체입니다. есть весь Иерусалим, включая восточную часть Иерусалима. 자, 근데 Но 이 예루살렘이 и вот этот Иерусалим 이방인의 때가 차기까지는 이방인들이 다스리니까 будет значит, под господством язычников, пока не окончатся времена язычников. 우리는 질문해야 됩니다. И мы должны задать вопрос: 예루살렘이 누구 손에 있느냐? в чьих руках Иерусалим? 누구 손에 있습니까? В чьих руках Иерусалим сейчас? 2500년 동안, 약 2000년 동안 То есть в течение 이방인 손에 2,5 있었어요. тысячи лет, 2500 лет был в руках язычников. да? 예수님 돌아가실 때부터 2000년 동안 단 한 번도 이스라엘의 소유가 된 적이 없습니다. То есть после того, как Иисус умер, да еще ни разу Иерусалим не был в руках Израиля, не принадлежал всему Израилю. 그런데 1967년 3차 중동 전쟁 때 И вот в 1963 году, когда была Третья Ближневосточная война, 그 전쟁의 승리로 예루살렘이 이스라엘 사람들에게 돌아갔어요. благодаря победе в этой войне Иерусалим попал в руки Израиля. 지금 예루살렘은 유대인들이 다스리고 있습니다. И сейчас Иерусалимом правят евреи. 1967년이니까 얼마나 오래됐죠? Да, поскольку это было в 1967 году, уже довольно много времени прошло. 47년이죠. 47. 40. 거의 50년이잖아요. 그죠? Нет, 47 лет. Нет, почти 50. 그렇죠. 거의 50년이 됐어요, 이미. Это получается более 50 лет 자, уже. 그런데 그러면 이방인의 때가 끝나야 되잖아요. И тогда это же время язычников должно закончиться, по идее, да? 그런데 하나님은 한 사람도 이뤄지는 것을 원치 않기 Но Бог не 때문에 желает, чтобы хоть один человек был потерян. 지금까지도 이방인들에게 구원의 은혜가 베풀어지는
이방인의 때가 지속이 되고 И 있습니다. поэтому до сих пор продолжается это время язычников, да, когда дается шанс на получение спасения. 그런데 예루살렘에서 가장 중요한 곳이 성전이잖아요. И самое важное место в Иерусалиме – это место храма. 이스라엘의 신앙은 성전 중심의 Потому 신앙이거든요. что вера в Израиле, она вертится вокруг храма. 예루살렘은 이스라엘 손에 들어왔는데 Вот Иерусалим попал в руки Израиля, 그 да? 시온산이 있는 성전만큼은 아직도 Но только то место, где должен быть храм на Сионской горе, 중동 사람들, 아랍 사람들에 의해서 рука 점령당하고 до сих 있거든요. пор арабов. Да? 이스라엘은 마음대로 들어가지 И 못합니다. вот израильтяне не могут свободно туда заходить, приходить в это место. 지금 이런 상황이고 Вот сейчас такая 이 성전 ситуация. 문제를 해결하는 것이 굉장히 난제, 어려운 И 문제이기도 очень 합니다. сложная задача решить эту проблему с храмом в Иерусалиме. 그런데 이 성전은 언제 그러면은 Тогда, когда этот храм будет 이스라엘 사람 손에 в 들어갈까요? руках израильтян? 그것은 교회 시대가 끝나고 이방인의 때가 끝난 즈음에 들어갑니다. Значит, будет в руках израильтян, когда закончатся времена язычников и время церкви. 그래서 7년 환란 전 3년 반 동안에 성전이 재건되는 거예요, 다시. Итак, во время семилетней скорби, в первой половине этой скорби, да, вот этот Иерусалимский храм будет восстановлен, построен заново. 이방인의 때가 있습니다, 이제. Итак, есть время язычников 주로 сейчас. 이방인들이 구원받고 영생의 복을 얻어요. Это когда в основном язычники получают спасение и наслаждаются благодатью жизни вечной. 교회 시대가 끝나면 Когда закончится время церкви, 주님이 공중에 재림하십니다. Господь придет на воздухе 그래서 к нам. 교회는 А 교회는 церковь будет 공중에서 주님을 만난다고 взята 성경에 얘기가 되고 на 있어요. небо и там встретиться с нашим Господом. 그러면 이 땅에서는요. А на этой земле в это время 7년 동안의 환란이 기다립니다. 7년 동안의 ожидает 환란. людей семилетняя скорбь. 이때는 В это время 예수 그리스도를 받아들이지 아니한 모든 이방인들에 대한 심판입니다. все язычники, 이 которые 땅에서 так и 심판입니다. не приняли Иисуса Христа в своей жизни, их будет ожидать суд на 그리고 этой земле. 이 7년 환란 기간 동안에 유대인들에게 다시 한번 구원 얻을 И во 기회가 время 주어지는 거예요. семилетней скорби евреям будет дан еще раз шанс на получение спасения. 하나님이 이렇게 계획을 Вот 하셨어요. так Бог 자, запланировал. 보세요. Смотрите, 먼저는 유대인, сначала иудеям, 예수님 배척했어요. но они отвергли Христа. 그 다음에 이방인에게, Потом уже язычникам. 그리고 И 교회 시대가 во 끝이 время 나면은 церкви, когда закончится время 짧은 церкви, 시간 동안에 유대인들에게 구원의 기회가 за 주어지는데 короткое время евреям опять будет дан шанс на получение спасения. 요한계시록 7장에 보면은 14만 4천이 구원을 받는다고 написано 이렇게 기록이 돼 В 있습니다. Откровении Иоанна, да, написано, что 144 тысячи евреев получат спасение в это время. 제 얘기가 맞을까요? Как вы думаете, я правильно говорю? 그것이 하나님의 말씀인지 우리가 어떻게 Откуда 알리요? мы можем 기억하십니까? проверить? Помните, а как мы можем знать, что это Слово Господне? 자, 로마서 11장 К Римлянам 11 глава. Страница 자, 198. 먼저 9장 28절 한번 봐보세요. Сначала давайте 9 главу, 28 стих. 어제 우리가 읽었던 말씀이에요. Правда, вчера мы уже читали этот стих. 9 глава, 28 стих. Читаем. «Ибо дело оканчивает и скоро решит по правде, дело решительное совершит Господь на земле». 하나님께서 그 말씀을 이 땅에서 이룬다. 어떤 말씀이죠? То есть Господь Бог, вот это слово свое, да, Он исполнит на этой земле. Какое же слово исполнит? 이스라엘에서 남은 자가 구원을 얻는다는 바로 그 앞절의 Вот 내용입니다. как раз что касается содержания перед этим стихом, да, что только остаток, имеется в виду Израиля, спасется. 지금 바울이 이 성경을 기록했는데 Вот Павел написал эту книгу. 이방인들의 도시에 교회들이 세워지고 있는 상황입니다. 복음이 То 전해지고 есть такая ситуация, что в каждом городе сейчас у язычников, да, открываются церкви, люди получают спасение. 그래서 앞쪽에 그
25절에 호세아의 성경을 인용을 하면서 이방인들이 구원 받을 거라고 예언돼 있지 않느냐? И в 25 стихе тут приводится, да, цитата Осии, да, мол, там же было уже пророчество, что язычники будут получать спасение. 그리고 27절에는요. И в 27 자, стихе, 이사야 성경에 기록해 두지 않았느냐? ведь Исаия же написал вам Библию, 그 다음에 이스라엘 남은 자도 구원을 받을 것이다. что остаток вот этого Израиля тоже получит спасение. 그 말씀을 주께서 이 땅에서 다 이룬 다음에 끝내시고 폐하시리라. 역사 끝내겠다 그 И 말이잖아요. вот это дело Господь Бог будет заканчивать и скоро решит поправить. То есть история завершится потом. 그러니까 유대인들을 자세히 살펴봐야 되는 Поэтому 거예요. нам остается только внимательно смотреть 자, на Израиль. 11장입니다. 11 глава. 구약 시대에 비밀이 한 가지가 있었어요. В ветхозаветное время была одна тайна. 그런데 신약 시대에 계시로 이미 열려 있습니다. В новозаветное время в виде откровения эта тайна уже 그 открылась. 신약 성경의 비밀 그 말은 무슨 Что 말이냐면 означает тайна, да, в Ветхом Завете? 구약 시대에는 비밀이었다 그 Что 말이에요. это для Ветхого Завета времени она была тайной. 그러니까 유대인들은 몰랐다 그 А 말이거든요. что иудеи не знали об этой тайне. 그런데 신약 시대에 Но уже новозаветное 바울을 время 통해서 열어주신 거거든요. через апостола Павла эта тайна открылась. 그래서 바울이 로마 교회에 지금 편지를 쓰면서 Так Павел, когда он писал это послание к римлянам, 25절 보세요. 25 стих, 형제들아 너희가 스스로 지혜 있담을 면키 위하여 이 비밀을 너희가 모르기를 내가 원치 아니한다. 이 비밀 너희가 알기를 원한다. то есть когда он говорит, ибо не хочу оставить вас, братья, невидения о тайне сей, тем самым он хочет сказать, да, я хочу, чтобы вы знали эту тайну. 비밀이 뭐예요? И тайна о чем? 이방인의 충만한 수가 들어오기까지 Пока войдет полное число язычников. 유대인들이 완악하다 그 То есть 말이에요. иудеи, они еще ожесточаются. 이방인의 때에 И вот во время язычников 이방인의 충만한 숫자의 사람들이 구원을 받고 영생의 복을 얻는데 когда полное число язычников получит спасение, будут наслаждаться вот этой благодатью жизни вечной, 그때까지 유대인들은 민족적으로 예수 그리스도를 배척할 것이다 그 말이에요. и до 지금 этого 고집 부릴 времени 것이다 그 будут 말이에요. ожесточать свои сердца иудеи, да еще отвергнут Иисуса Христа. 자, Вы 이해되셨습니까? понимаете, о чем идет 자, речь? 그런데 그렇게 끝나는 게 아니에요. Но этим не заканчивается. 26절에 В 보면은 26 стихе. 자, 그리하여 온 이스라엘이 구원을 얻으리라. Итак, весь Израиль спасется. 그 다음에 이스라엘이 또 구원을 얻는다고 돼 있어요. Написано, значит, еще Израиль получит спасение. 자, 그런데 오해하지 마세요. Давайте правильно понимать тут. 온 이스라엘이 무슨 말이에요? Когда говорится весь Израиль, что означает? 유대인은 다 구원받는다 그 말 아닙니다. Но это не значит, что все евреи получат спасение. 로마서 9장부터 11장까지는 개인의 얘기를 하고 있는 것이 아니라 민족적인 얘기를 하고 있는 С 거예요. 9 главы по 11 главы к римлянам, да, речь идет не о каждом человеке по отдельности, речь идет о народе, 그래서 народах. 온 유대인이 구원을 받는다. 유대인들에게 구원의 은혜가 베풀어진다 그 말이에요. И эти слова «весь Израиль спасется» имеете в виду, что иудеям будет дан шанс на получение спасения. 하나님이 이렇게 역사를 계획하셨어요. 시간표를 짜 두셨다 그 말이에요. Бог запланировал, да, историю, то есть составил расписание 자, Божие. 그러면 이방인인 우리가 구원받은 때는 언제예요? А что это за время, когда мы, язычники, получаем спасение? Да? 2000년이 지나갔어. 2000년. Смотрите, уже 2000 лет прошло, 2024년이잖아요. уже 2024 год, 거의 2000년이겠죠. почти 2000 возьмем лет. 자, 얼마나 더 지속이 되겠습니까? А сколько времени это еще будет продолжаться? 아무도 длиться? 모릅니다. Никто не знает. 그렇지만은 Тем не менее, 오늘은 어제보다 더 끝에 на 가깝습니다. сегодняшний день больше приблизился к концу, чем вчерашний день. Так ведь? 그리고 오늘 끝이 나도 아무 문제가 없어요. Если даже сегодня закончится, да, никакой проблемы не должно быть. 예루살렘이 유대인의 손에 들어갔어요, 이제. Иерусалим уже вошел в руки этих. 이것은 이스라엘의- 마지막 때라는 아주 중요한 표적 중에 하나입니다. Это одно из таких важных признаков, да, последнего времени. 자, 2500년 만에 이 땅에 없었던 이스라엘 나라가 생겼어요. 독립을 Не 했어요. было 2500 лет на этой земле государства Израиль, но наконец они обрели независимость. 그리고 강대한 국가가 됐잖아요. Израиль стал сильным государством. 2000년 동안 끊임없이 지배받았던 식민지 지배를 받았던 그들이 강대한 국가가 됐다는 것은 뭐죠? Что означает, что 2500 лет назад они были под господством всяких колоний, да, колониальных государств.
И то, что сейчас получили независимость, это о чем говорит? 군사적으로, 경제적으로 Это с точки зрения армии, экономики. 풍성하고 강대한 국가가 Это 됐습니다. государство стало вот сильной, изобильной государством, да? То есть изобильной страной, богатой. 이제 그들 중심의 세상이 펼쳐진다는 얘기예요. Это 곧. говорит о том, что вот в центре Израиля, вокруг Израиля будет разворачиваться вся дальше история этого мира. 예루살렘까지 회복했습니다. Значит, даже Иерусалим восстановлен. 이것은 마지막 시대의 증거 중에 아주 중요한 증거입니다. Это один из важнейших признаков последнего времени. 자, 그리고 스가랴 성경 12장 6절에는 예루살렘이 어떻게 회복이 될 것인가도 사실은 기록이 돼 있어요. Фактически в книге Захарии, в 12 главе 6 стихе написано о том, как Израиль будет восстанавливаться. 자, 마태복음 От 24장. Матфея 24 глава. 자, 또 한 가지 증거는 Есть еще одно доказательство. 마태복음 24장 14절입니다. 24 глава от Матфея, 14 стих. 24-14. Читаем. «И проповедано будет сие Евангелие Царствия по всей вселенной, во свидетельство всем народам, и тогда придет конец». 자, 이게 무슨 말이냐면 О чем тут идет речь? 질문이 있었어요. 질문이. То есть был вопрос 3절에 в 보면은 3 стихе. 예루살렘 성전이 돌 위에 돌 하나도 남지 않고 다 무너뜨리우리라 예수님이 말씀하셨어요. Когда Иисус сказал, что здесь, да, не останется камня на камне, то есть весь Иерусалимский храм будет разрушен. 제자들이 И тогда ученики 조용히 와서 물었습니다. приступили к нему тихо наедине и 어느 спросили: 때에 이런 일이 있겠습니까? скажи нам, когда это будет? 예수님 사후 40년쯤 지나서 AD 70년에 이것은 이미 역사 속에서 이루어졌어요. И спустя почти 40 лет после этого разговора, в 70 году нашей эры, вот эти слова исполнились. Да? 로마의 타이터스 장군에 의해서 예루살렘이 함락됐잖아요. 완전히 멸망, 성전까지 다 무너뜨렸습니다. Римского полководца, да, вот это Тита, все было разрушено, весь Иерусалимский храм. 자, 돌 하나도 돌 위에 남지 않고 다 무너뜨리우리라. Не останется здесь камня на камне, все будет разрушено. 그런데 이스라엘 뉴스를 보면 Но когда мы смотрим новости об 이스라엘 Израиле, 사람들 키파를 쓰고 어떤 벽 Да. 앞에서 그냥 이렇게 мы видим, как 막 엄청 Иерусалим, 기도하잖아요. вот такие ортодоксальные иудеи, вот эти кипа, шапочка, вот, наклоняются в какую-то сторону и без конца вот молятся. 돌 하나도 돌 위에 남지 않는다 그랬는데 웬 벽이 남아 있는 거예요. 그 Что это за стена осталась? Хотя было сказано Иисусом, что ни одного камня там на камне не 그건 останется. 원래 성전 벽이 아닙니다. 성벽이 Но 아닙니다. на самом деле это не является стеной первоначального храма здания. 예수님 시대에 분봉왕 헤롯이 그 성전을 증축을 한 거예요. 증축. 더 키운 겁니다. Это 키워서 건설한 получается, да, 거예요. это во времена вот это правления четвертовластника Ирода, да, они просто достроили там храм. 그렇죠. Это достроена часть храма. 헤롯이 더 확장한 그 성전 벽입니다. 그게 한쪽만 남았어요. Осталась только одна сторона вот этого храма, из этой стороны, которую достроил, был достроен при этом четвертовластнике Ироде. 정확하게 말하면 그건 성전 벽이 아니에요. Поэтому точнее сказать, если она является стеной настоящего храма того. 남아 있는 거 그거밖에 없으니까 Поскольку осталась только 거기 эта 가서 стена, 기도하는 거예요. люди идут туда и молятся. 그런데 여기 стена 얘기처럼 плачет. 돌 하나도 돌 위에 남지 않고 다 무너뜨리고 다 무너진 거예요. И как тут написано, что не останется камня на камне, реально там было все разрушено. 자, 그 다음에 Затем, 두 번째 질문은요. и второй вопрос, 이 3절에 в 보면은 3 стихе. 또 주의 임하심과 세상 끝에는 무슨 징조가 И 있사오리까 какой 이렇게 물었던 признак 거예요. твоего пришествия и кончины века, спросили ученики. 그래서 일반적인 징조를 쭉 얘기를 И то он 합니다. рассказывает об общих таких признаках, какие должны быть. 자, 여기 보면은 Обратите внимание. 제일 먼저 사람들의 미혹을 받지 말라 그랬습니다. Прежде всего он 4절에 говорит в 4 стихе, да, берегитесь, чтобы кто не прельстил вас. 거짓 선생들이에요. 거짓 Речь 선생들. идет о лжеучениках, 거짓 목사, учителях, 거짓 о 목사들이에요. лжепасторах, 거짓된 о 교회입니다. лжецеркви, 성경과 다른 가르침, 성경과 다른 복음. когда учат, привносят иное учение, чем Библия, да, иное Евангелие приносят и учат, 다른 영, от другого духа 다른 преподносят, 예수, другого Иисуса Христа, 다른 복음.
То есть иное Евангелие. 복음을 얘기하는데 성경과 달라요. То есть они говорят о Евангелии, благой вести, но она отличается от Библии. 예수 да? 얘기하는데 성경과 다른 예수예요. Говорят об Иисусе Христе, тоже он отличается от Библии. 성령 얘기하는데 성경과 다른 영이에요. О Духе Святом рассказывает, да, но Дух Святой у них отличается от Библии. 그러니까 최고의 방법이 뭐겠습니까? 이런 것들을 분별하려면 Чтобы все это уметь различать, как вы думаете, что является самым лучшим способом, 성경을 올바로 아는 길밖에 чтобы 없습니다. самим правильно знать 그래서 Библию? 평생에 Другого пути 자기 нет. 옆에 두고 읽으라고 하셨잖아요. Ведь же сказано, что да не отходит сия книга от вас всю жизнь. 그래서 하나님 да? 경외하기를 배우라 그랬으니까 평생에 날마다 자기 옆에 두고 익혀야 되는 거예요. Поскольку сказано, что нужно учиться всю жизнь бояться Господа, ходить в страхе Господнем, значит, эта книга должна быть постоянно рядом с нами. 성경을 올바로 아는 사람을 속일 수는 없어요. Если человек правильно знает Библию, его невозможно обмануть. 유명한 브랜드 상품이 있는데 Вот есть, допустим, известная брендовая какая-то продукция, да? 여러분 어떤 유명한 브랜드 상품 아세요? Какие вы знаете известные брендовые продукции? 루이 뷰똥. Луи Виттон, давайте возьмем. 표시 아세요? Вы знаете, как он обозначается, Луи Виттон знак? L자하고 V자가 써져 있어요. Bukva L하고 L, L потом 아래쪽에 Под V가 이렇게 L, 써져 있어요. V идет, 근데 да? 가짜는요. А вот эти подделки, как они выглядят? L자 쓰고요. Пишут L, V자가 밑으로 딱 내려가 가지고 а 올라와. буква V вниз спускается отдельно, идет. 거의 비슷하잖아요. Похоже. 구별하기 어려워요. Сложно, да, отличить эту имитацию. 자, 여기 러시아 전체에도 모조품 아주 많아요. И в российских магазинах тоже очень много продается. 얼른 보면은 진짜 같은데 진짜 아니거든요. 나 사실은 рынке 전부 там, 가짜거든요. да, 상표 그러면 보면 알아요. На рынке, на первый взгляд, кажется, фирменная продукция такая. А то смотришь, не настоящая, 그것이 подделка. 진품보다 값이 싸게 팔릴 리가 없거든요. Потому что, ну, вряд ли бы, если была бы настоящее изделие, да, продавали, чтобы по дешевой цене чем. 여러분 모조품도요. Вы знаете, вот эти вот имитации 진품하고 всякие, 아주 비슷해요. они очень схожи, да, с 여러분, настоящей продукцией. 모조품도 레벨이 있다는 거 아셔요? А вы знаете ли вы, что также вот в этих имитациях, да, также подделках, есть свой уровень 진짜 какой-то. 비슷한 것이 더 비쌉니다. Да? 모조품도. Вот больше похоже, он на самом деле бывает дороже, даже в Се- подделках. 세상에서도 그런데 물질적인 세상에서도 Если в 그런데 материальном мире вот так люди поступают, 영적인 세계 속에서는 더 а 심합니다. тем более в духовном мире там вообще бывает 그래서 еще больше. 미혹을 받지 않도록 Поэтому 주의하라. берегитесь, чтобы кто не прельстил вас. 예수님 산상수훈 중에 들어있는 거 아시죠? 거짓 선지자를 삼가하라. Вот помните, да, что Иисус говорил на горной проповеди: берегитесь лжепророков. 수다한 사람들이 하나님의 말씀을 혼잡하게 한다고 사도 바울이 Павел 얘기했잖아요. говорил еще, что многие люди, да, будут также обольщать вас неправильными словами. 위조 지폐도 큰 문제거든요. А, конечно, и вот эти фальшивые банкноты тоже 자, большая 보세요. проблема. 위조 지폐를 구별할 수 있는 최고의 방법이 뭐죠? Как вы думаете, что является лучшим способом отличить вот эту фальшивую купюру? 위조 지폐를 банкноту? 연구한다. 1번. Вот, во-первых, кто-то говорит, надо исследовать хорошо вот эти фальшивые банкноты. 2번. Да? Второй вариант. 진짜 화폐에 대해서 정통하다. 아주 잘 안다. Очень хорошо знать вот эту настоящую купюру, как он выглядит. Да? 여러분 как она выглядит. 돈을 바꿀 Вот 때에 когда мы идем в обменник, 자, меняем 환전 거기 деньги, 가면은 뭐가 что 있어요? мы там сразу видим? Да? 루블, Курс 그 валюты, 사진 да? 그려졌고 뭐가 어떻다고 Да, 쭉 далее 설명돼 있죠. 진짜 приводятся 돈. вот эти образцы рубля, как выглядит настоящая там, 1000-рублевая, 5000-рублевая купюра. 그러니까 성경과 다른 미혹된 가르침은 정말 여러 가지 모양으로 나타나기 때문에 그걸 우리가 다 연구 못하는 거예요. А вот что касается Библии, там столько много всяких вот этих учений, которые обольщают людей, и поэтому невозможно просто все это исследовать. 그리고 그거 нам. 연구할 값어치도 없어요. Не стоит даже время тратить на эти вот исследования таких 그러니까 учений. 성경과 다른 가르침 들여다보지 말고 성경을 들여다보면 돼. И 진짜를 поэтому 들여다보면 вместо 되는 거예요. того, 그러면 чтобы 구별 가능합니다. тратить время на изучение вот этих лжеучений, лучше обратить внимание на чтение Библии, 그래서 хорошо знать ее. 기독교 세계 속에 거짓 선생이 아주 많고 Вообще в христианском 성경과 мире 다른 가르침이 엄청나게 많다는 걸 알아야 돼요. очень много лжеучений, да, и у них очень много знаний, таких учений, которые вообще отличаются от Библии. Мы должны знать об этом. 그런데 경건한 모습, 광명의 천사로 가장한다고 했거든요. Но написано, что они маскируются под благочестивых людей, как ангелы света. 머리에 뿔이라도 달렸으면 금방 Да? 알겠지요. Если бы хоть рога были бы на голове, мы бы тоже распознали. 근데 선행으로 위장하고
Да. 몹시 Но 경건한 они 모습이에요. маскируются под добрые дела, такие неблагочестивые. 그러니까 사람들이 외모를 보고 И поэтому люди, глядя на внешность, 속는 거예요. обманываются на внешнюю сторону. 주님은 뭐라고 А что 얘기하셨습니까? же Господь нам сказал? 열매로 보아 그들을 Что по 알지니. плодам их вы узнаете их, по плодам. 우리는 사람의 마음을 모르니까 Мы не знаем, что на сердце у человека. 그 사람이 평소에 하는 말과 태도를 보라 그 말이에요. Но поэтому надо смотреть на слова этого человека, на его отношения. 그리고 그 사람이 어떤 행동들을 하는지 지켜보라 그 И 말이잖아요. понаблюдайте, как он поступает, что делает. 사도 바울도 히브리서에서요. И апостол Павел, посланник к евреям, 너희를 가르치고 인도하던 자들의 행실의 종말을 자세히 주의하여 보고 그들을 본받으라. внимательно наблюдайте за концом жизни ваших наставников, да, внимательно, а потом берите с них пример. 목사니까 무조건 А то, что он пастор, 존경하고 따라가라. 성경에 надо 그런 ли, 말 없어요. безусловно, да, следовать за ними 너희를 и 가르치던 уважать. 자들의 정말 무서운 말이에요. 행실의 종말을 자세히 주의해서 보고 И поэтому очень важны для нас слова, очень серьезные, когда вот идет такое наставление, да, внимательно наблюдайте за концом жизни ваших наставников. 그리고 그들을 Да? 본받으라 이렇게 돼 И потом 있어요. уже берите с них пример. 왜 본받지 못할 사람이 많기 때문에 Потому 그런 что- 거예요. Почему так сказано? Потому что очень много людей, с 그래서 которых не надо брать пример. 마지막 때의 첫 번째 특징이 뭐냐면 미혹하는 자들이 많다는 거. Итак, первым признаком последнего времени является то, что будет очень много людей, которые будут обольщать 그리고 нас. 6절에 보면 난리와 난리 소문. В 6 стихе услышите слухи о войнах и военных слухах. 이건 아직 끝 아니다. Что это еще, но это еще не конец. 7절에 В 7 стихе. 민족이 민족을 나라가 나라를 대적하여 일어나겠고 Ибо восстанет народ на народ и царство на 나라 간의 царство. 전쟁, 민족 간의 전쟁들이 빈번해진다 그 말이에요. Потому что все чаще будут люди воевать между собой, между государствами, странами. 지진과 기근. Затем будет все больше землетрясений, голод будет. 오늘 또 전 세계 3분의 1이 굶고 있다는 거 아십니까? Знаете ли вы, что сегодня 1/3 часть населения всего мира 굶는 голодает? 사람들이 점점 더 И 많아집니다. голодающих людей становится все больше. 다행인지 불행인지 모르지만 우리 러시아는 그런 일을 겪지 않고 있잖아요. Не знаю, счастье или 모든 것이 несчастье, но 풍성하잖아요. в России нет этого голода, все в изобилии. 많이 받으면 А когда много получаем, 책임도 큽니다, 여러분. больше будет и спрос. Да? 전 세계 어디를 둘러봐도 모스크바처럼 자원이 풍부한 나라가 없어요. Потому что если посмотреть на весь мир, да, вот нет такого государства, которое бы имело столько природных, больших этих природных ресурсов, как Россия. 하나님이 풍성하게 주셨기 때문에 Поскольку Бог в изобилии все дал этой стране, 거기에 значит, 대한 책임도 져야 и 될 будет 겁니다. 책임이 더 클 большая 겁니다. ответственность, больше будет спрос. 그리고 기근과 지진, Затем землетрясение и голод. 이것도 점점 커져가는 거예요. И землетрясение, мы знаем, все чаще 근데 происходит. 이 모든 것이 재난의 시작이다 Но 그랬거든요. написано, что все это начало болезней. 우리 시대에 코로나 바이러스가 전 세계적으로 И в 유행했잖아요. наше время уже, да, смотрите, коронавирус охватил весь мир. 누가복음 21장에는 От Луки 21 главе 처처의 큰 지진과 기근과 온역이 있겠고 전염병이 있다 이렇게 돼 있습니다. что по всем местам будет землетрясение, голод, да, и моры, то есть эти вот инфекционные заболевания. 여러분 코로나 바이러스처럼 전 세계적인 전염병은 드물어요. То есть это редко вот бывает такое, что как коронавирус охватил все континенты, так ведь? 부분적으로 큰 전염병이 있었던 적은 있지만은 Были в истории, когда вот частично, да, какое-то вот в одном месте были 전 세계적으로 이런 일은 эпидемии, 처음입니다. чтобы весь мир был охвачен 그런데 этой пандемией, это 마지막 было 때의 впервые. 징조로서 그런 일이 있겠다 Но 그랬거든요. тут написано, что все это, что это является признаком последнего времени. 히브리서 1장에 보면은 Послание к евреям 1 главе, 하늘과 땅은 낡아지겠다. что небо и земля обветшают, да? 2000년 전에 2000 лет назад. 지구 환경이 바뀐다는 거잖아요. Это означает, что уже земля начинает менять свою 여러분, окружающую среду. 전 세계적으로 기후 변화가 큰 문제입니다. Знаете ли вы, да, что огромную проблему сейчас во всем мире представляет изменение климата? 많은 것들을 바꾸고 있어요. 많은 Что 것들을. много-много что меняется. 그리고 이런 기후 변화들이 굉장히 빠른 속도로 다가오고 И вот эти 있습니다. изменения климата, да, огромной скоростью сейчас все это происходит.
이런 것들은요 일반적인 징조예요. Но 일반적인. это все относится к общим таким признакам, 여러분 универсальным. 러시아만 들여다보지 말고 Поэтому не будем смотреть только на Россию. 일주일 동안 전 세계의 해외 뉴스를 한번 봐보세요. Посмотрите на зарубежные новости, послушайте, да, что происходит во всем мире в течение недели. 그러면 마태복음 24장에 이 말이 이루어지고 있다는 것을 분명하게 알게 될 Тогда вы 겁니다. точно будете знать, что вот эти слова, написанные в Матфея 24 главе, они четко все сейчас 자, происходят. 시작은 이렇게 되는데 Итак, начало вот такое. 끝은 어떻게 오는 거예요? А конец тогда как придет? 우리 읽었던 14절입니다. 14 стих, который мы уже прочитали. 천국 복음이 온 세상에 전파된다는 거예요. Проповедано будет сие Евангелие Царства по всей вселенной. 그제야 끝이 И 오리라. тогда придет конец. 우리가 두 가지 지표로 생각을 해볼 수가 있어요. Вот давайте вот в двух направлениях сейчас подумаем. 자, 지금 성경이 얼마만큼 번역이 되어 Вот 있느냐? насколько сейчас переведена Библия, насколько языков мира. 전 유엔에 가입된 국가가 몇 개나 되는 줄 Сколько 아세요? государств входит в Организацию Объединенных Наций сейчас? 공식적으로 가입이 된 То есть 나라. официально, которые вошли в ООН. 뭐 예를 들면은 남오세티아 공화국 Например, взять если Южную Осетию, 뭐 독립은 했지만 они хоть обрели независимость, 유엔에서 인정하지 않는 но 국가거든요. 아직 인정 안 하는 ООН 국가거든요. пока что еще не признал это государство. 그런 거 значит, 빼고 оно 그런 не- 나라들 빼고 공식적으로 인정하는 나라 200개가 안 되거든요. За исключением вот таких республик, значит, где-то менее 200 государств входят в ООН официально. 그런데 Но, 성경은 а вот Библия, 2020년 통계로 то есть по статистике 2020 года, 2020, 3,435개 언어로 번역이 на 됐어요. 3435 языков мира переведена Библия. 성경이 도착하지 않은 곳이 한 군데도 없어요. То есть нет уже ни одного места в этом мире, куда бы ни прибыла Библия. 또 한 가지 지표는요. А еще одно направление, 선교사예요, 선교사. вот что касается миссионеров. 선교사들이 전 세계에 뿔뿔이 Миссионеры 흩어져 있느냐 그렇지 않느냐. заполонили весь мир, да? Мы знаем. Нужно смотреть, где они осели. 자, 러시아는 Вот что касается России, 선교사들이 필요 없는 시기가 아주 가까이 와 있어요. Россия приблизится очень близко к тому времени, когда уже не будет надобности в миссионерах. 이제 러시아 분들이 이사로 스스로 베샤. 성경을 네? 공부해서 스스로 복음을 전한 이런 시대가 아주 가까이 와 있습니다. Очень близко уже то время, когда уже почти все россияне сами уже изучают Писание, они проповедуют 그러면 Евангелие. 러시아에 들어와 있던 선교사들은 А тогда те миссионеры, которые въехали в Россию, 자기 나라로 가거나 다른 지역으로 아니. 가거나 하는 때가 가까운 거예요. скоро уже будут возвращаться на свою родину, либо в другие места поедут. 선교사를 제일 많이 파송한 나라는 미국입니다. Америка занимает первое место по отправке миссионеров в разные страны мира. 자, 두 번째가 И на втором месте 한국입니다. южнокорейские миссионеры. 선교사가 들어가지 않은 지역이 거의 없어요, 전 세계적으로. Во всем мире почти нет таких стран, куда не вошли корейские миссионеры. 자, 그들이 다 복음을 가지고 있지는 않더라도 Но пусть у них не всех, да, есть Евангелие, благая весть. 하나님 신앙을 퍼뜨리는 건 Но 사실이잖아요. это правда, что они же веру в Бога везде распространяли. 그래서 이런 선교사들의 지표를 보더라도 온 세상에 복음이 거의 다 전파됐다는 것을 분명하게 확인할 수 И 있습니다. судя по тому, как работают миссионеры, мы можем примерно уже догадаться, что благая весть проповедана почти по всему миру. 그러면은 Тогда 끝납니다. 이방인의 придет 때는. конец, заканчивается время язычников. 하나님이 그렇게 계획하셨어요. Вот так Бог 그리고 запланировал. 7년 동안 환란이 И 있고 будет в течение 7 лет великая скорбь. 유대인들 14만 4천이 구원받는 일이 벌어지고 И в это время 144 тысяч евреев получают спасение. 그 환란 중반기 때에 적그리스도가 И в середине вот этой 7-летней скорби появится антихрист. 하나님 성전에 앉아서 내가 메시아다. Воссядет в храме Божьем и будет говорить, что он Мессия. 많은 사람들이 미혹돼서 따라가는 И 거예요. многие люди польстятся этим, да, и будут следовать за ним. 그런 어떤 그래서 하나님 경배를 포기하는 사람들이 아주 대량으로 появится 많이 늘어나게 돼 Огромное 있습니다. количество людей, которые перестанут поклоняться Богу, 그리스도인들은 교회는 а христиане и церковь. 교회의 역사가 끝나고 7년 환란 직전에 공중으로 끌어올려진다고 성경은 분명하게 이렇게 얘기하고 Когда 있습니다. уже заканчивается время церкви, еще буквально перед вот этим началом 7-летней скорби, как в Библии написано, будет взята на небо. 고린도후서 11장 2절.
2 Коринфянам 11 глава, 2 стих. 2 Коринфянам послание, 11 глава. Какой стих забыл? 예, 2절입니다. 2 стих. Подождите. 11장 2절 고린도 후서. Хуса. 예, 후서. 2 Коринфянам 11 глава, стих 2. Интересно. 예. Читаем. «Ибо я ревную о вас ревностью Божию, потому что я обручил вас единому мужу, чтобы представить Христу чистою девою». 예. Так, 사도 바울이 вот апостол Павел, 복음을 전하면서 когда он проповедовал Евангелие, 이제 구원의 역사가 영생의 복을 얻는 역사가 쭉 일어나니까 и когда люди стали получать спасение, 그런 무리들이 이제 주님의 교회를 и 이룹니다. вот эти люди, они стали формировать церковь Божию. 내가 더 열심을 내서 그 일을 하겠다 그 말이에요. Да он говорит, что я ревную, да, он говорит, что я еще больше буду проявлять усилия, буду 자, продолжать это дело. 내가 너희를 한 정결한 처녀로 그리스도께 중매한다, 결혼시키겠다 그 말이거든요. И когда он 소개하겠다 그 говорит, что я 말이거든요. обручил вас единому мужу, чтобы представить Христу чистую деву, это означает, я познакомлю вас, да, вот как вы, как чистая дева, как церковь, представлю Иисусу Христу жениху. 교회를 그리스도에게로 중매한다, 결혼하게 한다 그 말이에요. То есть сделай так, чтобы церковь обручиться с Иисусом Христом. 그래서 요한계시록에 어린 양의 혼인 잔치라고 표현이 돼 있는 거예요. И вот в Откровении Иоанна написано, что это пар, то есть это будет пир Агнца Божьего. 그래서 현재 지금은요. А вот сейчас, 이방인의 때는 во время язычников, 교회 시대는 то есть во время церкви, 어린 양의 신부인 교회를 준비하는 это 기간입니다. время подготовки, да, невесты, да, вот это церкви Божией, Агнца Божьего. 교회가 для 완성이 Агнца 되면 Божьего. 교회가 완성이 И 되면 когда уже завершится время церкви, 신랑이 데리러 오는 거예요. будет время, когда жених придет за невестой. 그래서 신랑이 공중에 오시면 교회는 공중에서 신랑인 예수 그리스도를 만난다 그 말이거든요, Когда 지금. жених наш Иисус Христос придет в воздухе, невеста будет взята на воздух и встретится с женихом. 이것이 데살로니가전서 4장에도 기록이 돼 Об этом 있잖아요. написано также 1 Фессалоникийцам 4 главе. 지금까지 창조 역사적인 사실들이 틀림이 없었다면 이 если- 문제 이것도 틀림없이 이루어지는 일이에요. Если до сих пор мы разбирали да, вопросы сотворения мира, истории, это было все на самом деле, значит, и это событие тоже будет иметь место. 그래서 하늘에서는 И так на небе потом, 7년 동안 어린 양의 혼인 잔치가 в 벌어지는 течение 거예요. 7 лет разворачивается пир Агнца Божьего. 기쁨의 잔치겠죠. Это будет пир 영광스러운 радости, 잔치가 да, 벌어지겠죠. это славный пир будет тогда. 반대로 이 И 땅에서는요. наоборот, на этой земле 7년 동안 엄청난 환란이 7 쏟아지는 лет 거예요. будет великой скорби на этой земле. 7 인의 심판, Это суд будет 7 чашами, 7 대접의 심판, 7 печатями, 7 나팔의 심판. суд будет 7 трубами. 점점 강도가 То есть 커져갑니다. постепенно вот эта степень, да, вот это наказание будет страшнее и страшнее. 구체적인 사실이 요한계시록 6장부터 19장 10절까지 기록이 돼 있어요, То 성경에. есть конкретно об этом написано в Откровении Иоанна, начиная с 9 главы. 그리고 이- 혼인잔치 7년이 끝나면 И по 19 главу 10 стих. Когда закончится вот этот 7-летний пир на небе, 요한계시록 19장 11절에 как написано в 11 стихе, 예수 15 그리스도께서 главы, 백마를 타고 내려오신다 그랬어요. Откровение 이 땅에 Иисус 기상재림입니다. придет на эту землю на белом коне. Это будет земное пришествие Иисуса на эту 그때 землю. 교회는 И тогда церковь, 교회의 지체인 우리도 то есть члены церкви Божией, то есть мы, 백마 탄 예수 그리스도를 뒤따라서 우리도 백마를 타고 우리도 말을 타고 온다고 돼 있어요. написано, 이 что 땅에 и мы 옵니다. также вслед за Иисусом, также на белом коне придем на эту землю. 이 세상을 심판하고요. Для чего? 악을 Для того, 심판하고 чтобы судить зло, судить этот мир. 이 땅을 새롭게 해서 천년 왕국이 펼쳐지는 거예요. 천년 И 동안. эта земля обновится, разворачивается тысячелетнее царство на этой земле. 천년 В 동안 течение 1000 лет 누가 다스려요? кто будет править этим 예수가 царством? 다스리고 Править будет Иисус Христос. 영생의 복을 얻은 구원자들이 И 다스리는 даже 겁니다. кто 천년 получил 동안. спасение, имеет благодать жизни вечной, мы тоже будем править в течение 1000 лет. 잘하였도다 착하고 충성된 종아 네가 열골 권세를 차지하라. Хорошо, добрый, верный
твой раб мой, да будет тебе верено 10 너는 5 городов. 꼬울 권세를 차지하라. Тебе 5 городов будет 이게 верено. 상급으로 주어지는 거예요. То есть все это 상급으로. будет дано в виде награды. 그리스도인들마다 상급으로 주어지는 겁니다. 이게 네, 실제로 каждый- 이 땅에서. Христианин на этой земле будет получать награду. 그리고 천년 왕국이 끝나면 И по окончании тысячелетнего царства 영원한 천국. все разворачивается в вечное царство небесное. 요한계시록 21장 22장에 있는 새 하늘과 새 땅입니다. Как написано в 21-22 главах Откровения, разворачивается новое небо, новая 이건 земля. 천년 왕국이 아니에요. 전혀 Но 새로운 это уже 다른 не тысячелетнее царство, совершенно 영원한 другое. 겁니다. 최종적인 вечное 목적지예요, 이게. царство, последний 하나님의 나라입니다, 여기. пункт назначения нашего – это царство Божие. 완전히 이루어지는 거예요. И 성취되는 거예요. полностью оно будет исполнено. 구원받지 않은 사람은 А что касается неспасенных людей, 천년 왕국 끝에 в конце тысячелетнего царства 하나님의 심판이 기다리고 их 있습니다. будет ожидать суд Божий. 이것이 요한계시록 20장에 기록이 되어 Об 있는 этом 거예요. написано в 20 главе Откровения 그래서 Иоанна. 하나님의 시간표 기억하시겠습니까? Итак, вы запомнили это время, расписание Божие? 말씀하신 대로 그대로 이루어질 И 거예요. как Он сказал, все так и будет исполнено. 그래서 우리가 뭘 알아야 되느냐면 Поэтому что мы должны знать? 내가 지금 Вот я сейчас 그냥 세상이 흘러가는 대로 살면 안 되는 거예요. не имею права жить так, как движется этот мир. 내가 어떤 긴박한 시대에 살고 있는가 먼저 알아야지요. Прежде всего, я должен знать, 분별해야지요. в какое напряженное, актуальное время я сейчас живу, я должен различать. 요게 첫 번째입니다. Это первая наша задача. 성경이 사실이라면 Если Библия говорит правду, 내가 어떤 시대에 살고 있느냐 в какую эпоху я живу сейчас, 정확하게 분별해야 я 됩니다. должен четко иметь представление. 자, 그다음에 두 번째 더 중요한 И 거는요. второе важнее, 옳은 것이 무엇인지 스스로 판단해야죠. 옳은 сам 것이. должен уметь рассуждать, что является правильным. 사람들이 Люди, 주님 오실 때가 가까워지면은요. вот с приближением второго пришествия Господа, 옳고 그른 거 별로 중요하지 않아요. уже особо не обращают внимания, что является правильным, неправильным. Для них это 요즘은 не важно. 무엇이 옳다, 무엇이 그르다 이런 얘기 잘 안 합니다. 젊은 В 사람들. наше время молодые собираются, уже не говорят, что является правильным, неправильным. 무엇이 내 마음에 더 드느냐 그 Они 말이에요. будут больше говорить, что больше мне нравится. 이걸 다른 말로 하면 Другими словами, 포스트 모더니즘, речь идет о постмодернизме. так ли? 상대주의에 Да? 상대주의. Вот идет когда-то относительность, да, вот это говорят. Вот 예전에는 это раньше 절대자 하나님이 계신다. был абсолютный это Господь 사람은 Бог. 하나님 중심으로 생각하고 살아가야 된다였어요. И знали, что люди должны жить так, чтобы в центре их жизни был Бог. 근데 지금은요. А вот сейчас 무엇이든지 내가 원하는 것이 하나님이 될 수가 있다예요. все, что мне нравится, вот это может стать для меня Богом. 선과 악의 구별이 아주 애매모호합니다. Очень непонятно, то есть вот это туманное развлечение, что такое зло, что такое добро. 굉장히 위험한 시대에 살고 То есть 있어요. живем мы сейчас в очень опасное время. 내가 Опасное. 좋으면 그만이에요. 내가 Самое 좋으면. главное, чтобы мне нравилось. Так? 이것이 포스트 Это 모더니즘입니다. соответствует как раз 그러니까 постмодернизму. 사람과 사람 사이의 거리가 점점 벌어져요. И люди все отдаляются друг от друга. 여러분 좋아하지 마세요. 세상이 편리해졌다고. Поэтому не радуйтесь, потому что стало комфортно, удобнее жить сейчас. TV, Телевидение, 컴퓨터, 스마트폰 компьютеры, смартфоны. 전 세계가 내 손바닥 안에 То есть, 있고요. что весь мир может быть в моих руках через 스마트폰 телефон. 하나만 있으면 하루 Да. 종일 심심하지도 않아요. То есть 그죠? достаточно смартфона целый день, я не буду скучать тогда. 끝없이 정보의 바닷속으로 Да. Без 빨려 конца 들어가요, я 사람들이. буду подать вот это море информации. 그것이 우리에게 어떤 결과를 줄 것인가 А какие результаты все это даст нам? 생각해 Вы 보셨습니까? думали об этом? В итоге что мы получаем? 저희도 교회 사이트가 У 있지요. нас тоже есть, да, сайт церкви есть, 저희도 сайт. SNS가 У 있지요. нас есть социальные сети свои. 여러분 그것도 Но это также 최소한만 사용하. 최소한만. минимально используйте все 필요한 это. 경우에만. Только в случае необходимости. 죽기 살기로 그것만 붙잡고 살지 말고요. Не 그건 надо 신앙생활 жить, 아닙니다, как будто 여러분. наша жизнь зависит от этого смартфона. Это же не духовная жизнь ваша. 신앙생활은 Духовную жизнь 사람과 사람이 얼굴과 얼굴을 맞대고 하는 거예요. христиане должны жить так, чтобы встречались лицом к лицу, да, с другими людьми. 요즘 적지 않은 그리스도인들이 В наше время немало христиан, 자기 자신과 에크란, они живут с собою и с экраном.
교제한다 그래 И 교제. говорят, у меня идет общение с экраном. 에크란하고 무슨 교제를 Какое 해요? общение можно получить с экраном? 그건 교제를 망가뜨리는 거예요. Наоборот, тем самым разрушается всякое общение. 에크란에 많이 노출이 될수록 Чем больше мы будем смотреть в экран, 다른 사람들과 거리가 да, 생기는 거예요. тем самым мы дистанцируемся от других людей, да, 그렇지 않아요? отдаляемся. Разве не так? 다른 사람과 거리를 Да. 내고 있어요. То есть мы отдаляемся от других людей. 너희는 모으는 자가 되고 해치는 자가 되지 말라. А было сказано в Библии, будьте собирателями, а не расточителями. 실제로 모여야 되는 거예요. То есть 실제로. на самом деле мы должны собираться. 집이 멀든 가깝든 Далеко ли я живу, близко ли живу. 하나님이 우리에게 주신 방법은 실제로 모이는 거예요. Вот Бог какой нам способ дал, чтобы реально собирались. 뭐 이래서 안 오고 저래서 안 오고 집에서 뭐 저 뭡니까 스마트폰으로 뭐 설교도 들으면 되고 뭐 그것이 옳은 것 같지요. 자기가 신앙생활 게을리 안 하고 할 건 다 하는 것 같지요. Вот люди говорят, у меня по этой причине, по той не могу прийти, я дома спокойно по смартфону могу посмотреть, послушать проповедь, и кажется, что они делают все, что нужно сделать с его стороны. 한 번 모임에 안 오면은 마음이 불편해요. Да? Однажды, если пропускаешь собрание, неспокойно на душе, 두 번 안 а 오면 вот второй раз пропускаешь, 조금 덜 불편해요. уже меньше неспокойно. 세 번 안 오면 Третий раз пропускаешь. 괜찮아요. 이 방법도 괜찮네. Ничего, оказывается, и так можно этот способ применить. 그 сидя 상황 дома. 되면은 가능하면 이제 Да. 이런 방법을 택하는 И 거예요. когда ситуация сложится, выбирает вот такой способ. 그것이 하나님이 말씀하시는 방식입니까? А разве Бог так 신앙생활하는 говорил так жить нам христианской жизнью? 그거는 신앙을 На 망가뜨리는 самом деле, 방법이에요. вот этот 망가뜨리는 способ, 거예요. ведет к разрушению нашу духовную жизнь. 자기는 그래도 다 말씀도 주일 말씀도 다 듣고 여기저기 다 들었다고 그러는데 Сам-то говорит, да, что я слушал все воскресные проповеди. 사실은 А ведь фактически 하나님 저는 신앙이 망가지고 있습니다. 무너지고 그 있습니다라는 표시거든요. 그게 он должен сказать, Господь, я понимаю, что моя вера сейчас, моя духовная жизнь идет к краху. 조금 시간 지나 보세요. И чуть пройдет еще время, 자, 생각이 달라져 있어요. уже по-другому будет человек 왜? думать. 머리부터 고장 나거든요. Почему? 머리부터. Потому что сбой идет с мозга нашего. 자, 머리부터 고장 나니까 이제 행동도 달라져 버려요. Соответственно, и поступки будут отличаться, дела наши. 여러분 에스겔 성경에 보면은요. Вот в книге Иезекииля, 성전 문지방에서 물이 나오는데 вот из-под храма течет вода. 처음에는 발목까지 물이 차고 Вначале вода, она до щиколотки 왜 доходит. 발목까지 차요? Почему до щиколотки доходит 구원 вода? 받으면은 교회 다니는 발이 되는 거예요. 교회 Это 다니는 получается, 발. это можно сравнить так. Человек получает спасение, ноги идут в церковь. 그 다음에 무릎까지 물이 А 차고 затем по голень до колена вода. 무릎 꿇고 기도하는 무릎이 되는 То есть, 거예요. когда человек живет духовной жизнью, его колени начинают преклоняться молитве. 그 다음에 물이 허리까지 차고 Затем вода доходит до поясницы, 허리는 사람의 힘이 나오는 а вот 곳이에요. от поясницы, от чресл исходит сила 교회 человека. 안에서 То есть 봉사하고 헌신하는 사람이 되고 он в церкви становится посвященным, он служит церкви. 마지막에 В 뭐요? конце что? 사람이 능히 건너지 못할 헤엄치기도 힘든 강이 Уже 된다. вода переполняется так, превращается в реку, что человек не может даже переплыть. 성령 충만한 삶이에요. 성령 Когда 충만한 уже 삶. ты исполнен Духа Святого, да? 성령 충만한 삶이기 때문에 담대하게 살아갈 수 있다 그 И тогда ты 말이에요. уже сможешь жить смело, дерзновенно. 시작이 어디예요? Начало откуда пошло? 물이 Когда 발목까지 вода 차고 доходила только до щиколотки. 근데 에크라는요. А вот что касается экрана, 우리 смартфона, 발을 망가뜨려 они 버린다니까요. как раз все разрушают все функции наших ног. 그것이 얼마나 위험한 생각인지 И насколько 얼마나 성경과 다른 것인지 아셔야 됩니다. Человек, который увлекается смартфоном, должен понимать, насколько это отличается от Библии, от 우리 Божьего. 교회 사이트니까 안전해. Что у нас есть сайт церкви, я спокойно могу все прослушать. 누가 그래요? А кто так сказал? 우리 교회 사이트여도 거기 그것만 그냥 열심히 하고 있는 사람, 고장난 사람이라고요. Если человек увлекается только сайтом, да, этой церкви, не ходит на собрание, значит, у него все, вера разрушается. 여러분 어떻게 삶이 습관이 돼 있습니까? Не знаю, какие у вас жизненные привычки сейчас? 저녁에 자기 전에요. Вот перед сном, вечером, ночью. 스마트폰 쫙 보는 거 Я 스마트폰. просматриваю весь смартфон. 아침에 눈 딱 뜨면 제일 먼저 Утром 스마트폰 쫙 이렇게. руки мои автоматически тянутся к смартфону. 우리 손 발이 이미 고장 Все, 났잖아요. получается, уже ноги, руки дали сбой. 근데 몰라요 그렇게 А 살면서 человек не понимает, живя так. 이렇게 살면 안 되지 하고 각성이 오는데 То есть он когда-то пробуждается, говорит, о, значит, так нельзя жить. 이미 습관 Но уже привычки-то 이미 중독. выработаны, да? Ты уже все, уже это зависишь 안 от 바뀌어요. этого, ничего не меняется.
보통 마음 가지고는 그거 못 То есть 바꿉니다. простым сердцем ты это не поменяешь сам. 우리 생각해 봐야 돼요. Поэтому нужно 우리가 размышлять, 어떤 시대를 да, 살고 в 있는지, какую эпоху мы живем 마지막 сейчас. 때가 되면 그리스도인들조차도 넘어뜨리려고 하기 때문에 몹시 위험한 상황 속에 놓여 있는 Написано, что 거예요. даже вот в последние времена, что даже христиане, да, вот, находятся в опасной ситуации, да? 누가복음 12장 От Луки 22 глава. 누가복음 12장 54절에서 Извините, 57절. 12장이? 예, 누가복음 12장 12 глава от Луки, и читаем стихи 54절에서 с 57절입니다. 54 по 57. 12 глава с 54 по 57. Страница 82. Читаем. «Сказал же и народу, когда вы видите облако, поднимающееся с запада, тотчас говорите, дождь будет, и бывает так. И когда дует южный ветер, говорите, зной будет, и бывает. Лицемеры, лицо земли и неба распознавать умеете, как же времени сего не узнаете? Зачем же вы и по самим себе не судите, чему быть должно?» 아침에 일어나서 창밖을 이렇게 내다 보니까 Утром встаю, смотрю, окошко раздвигаю, выглядываю. 비가 조금씩 오고 있어요. То есть идет мелкий дождь сначала. 어떻게 하시겠습니까? 밖에 나가야 되는데. Что будете делать? На улице надо выходить. Что будете делать, если видите дождь идет? 뭐 챙겨가야 되는 거예요? Что нужно с собой взять? 우산 먼저 챙겨야 될 거 Зонт 아니에요. прежде всего надо взять, зонтик, да? 작은 날씨의 변화에도 우리가 그렇게 Да? 준비하고 Если вот 민감하고 так вот 준비합니다. чувствительны к любым изменениям погоды и готовимся, подготавливаем себя. 예수님이 그 사실을 지적하는 Вот 거예요. Иисус указывает на этот факт, указывает 56절에 в 보면은 56-м. 너희가 천지의 기상은 분별할 줄 알면서도 Лицо земли и небо распознавать умеете. 어찌하여 이 세대는 분별하지 않느냐? Как же времени сего не узнаете? 네가 어떤 상황, 어떤 시대 속에 살아가는지 왜 분별해 보지 않느냐? Почему ты не можешь разделить, распознать, какую эпоху ты живешь сейчас? 여러분, 인생은 흘러가는 대로 사는 게 아니에요. Нет, мы не должны жить так, как вот и жизнь течет, и мы должны следовать. 역사가 가는 목적지는 정확하게 정해졌어요. Уже четко определена конечная цель, куда движется история. 바벨론, 페르시아, 로마, 바벨론, 페르시아, 현대의 제국들 뭐 다 римская. 어디로 흘러가요, Вот 결국은. нынешние все эти империи, куда они в сторону движутся? 결국 в какую 하나님 сторону? 나라로 다 아니, 수렴되는 거예요. 흘러가는 거예요. 마지막 Движутся, 목적지. плывут в сторону Царства Божьего. Это последняя цель. 강이 아무리 많아도 Сколько бы ни было рек, 가는 곳은 바다입니다. все равно они попадают все в море. 여러분, 지금 벌어지는 게 중요한 게 아니에요. Поэтому важно не то, что 지금 있는 일이 сейчас 중요한 게 아니에요. происходит, да, что сейчас вот не это важно, 그 모든 것들이 어디로 흘러가고 있느냐? а вот куда все это движется, 지금 куда? 나는 어느 시점에 있느냐? И в какое время сейчас 분별하라고 живу. 얘기하잖아요. Сказано, 분별하라. вы должны уметь 자, распознавать. 그다음에 또 한 가지는요. А еще одно, 57절에 в 57 стихе. 또 어찌하여 옳은 것을 분별하지 아니하느냐? Зачем же вы по самим себе не судите, чему должно быть? Это 어떤 설교든지 들으면 안전하다고 생각하세요? Считаете ли вы, что любую проповедь можно слушать, и вы будете в безопасности? 어떤 책이든지 안전하다고 생각하세요? Считаете ли вы, что любая литература христианская является надежной? 한 가지 사실 아셔야 Вы 됩니다. должны знать об одном факте. 어떤 유명한 사람의 기독교 서적이라도 Вот любая книга христианская, даже самого известного евангелиста, 성경이 아니에요. это же не Библия все равно. 그러니까 오류가 있기 마련이에요. Поэтому, естественно, там будут ошибки. 발견하시고 알고 읽는지 Я не знаю, вы 모르겠어요. можете обнаружить эти ошибки, 자, 또 한 знаете 가지, ли 또 한 они? 가지 문제. А еще одна проблема. 어떤 좋은 책이 있는데 Есть какая-то хорошая книга, 100% 옳아요. 100%. на 100% 틀린 правильно. 말이 하나도 없어요. Ни одного неправильного ничего там нет. 그래도 위험할 수 Все 있어요. равно она несет опасность. 왜 위험해요? Почему она опасна? 내 신앙의 분량 때문에. Из-за меры моей веры. Понимаете? Из-за уровня моей веры. 그 내용을 어떻게 내 삶에 적용하느냐의 문제가 있다 그 Есть 말이에요. проблема, как вот это содержание этой книги я применю в своей жизни. 잘못 적용하면 А если неправильно применю, 좋은 책도 독이 돼 버려요. даже хорошая книга может стать ядом. 책만 좋으면 뭐 할 거예요? Что толку, если только хорошая литература? 읽고 받아들이는 사람이 Человек, который читает и принимает, 그거를 정상적으로 Да. 올바르게 적용할 능력이 없어 버리면 он должен правильно все это, да, применить правильно, да, нормально. Но если нет этой способности, 그거는
это, 약이 아니라 독이 될 수도 тогда 있다는 거 получается оно будет не лекарством, а ядом. 아셔야 됩니다, Вы должны 여러분. знать об этом. 자, 그래서 Поэтому 너희가 어찌하여 옳은 것을 스스로 분별하지 않느냐? 옳고 그른 거 중요한 거예요. И поэтому 57 стих говорит, что очень важно уметь распознавать правильное. 그래서 교회에서 이러저러한 것들이 옳습니다 하면은 아 그게 옳다고 생각하고 판단해서 그걸 받아들여야 하는 것이 맞아요. И поэтому, когда в церкви вашей говорят, что вот это правильно, значит, вы должны принимать это как правильно. 저희는 틀린 얘기를 했으면 틀렸다고 말을 합니다. А если мы говорим что-то неправильно, мы признаемся в этом, 그리고 говорим, 바꿉니다. да, и меняемся. 저도 개인적으로 Я тоже лично 목회하는 가운데 в своем пасторском служении 제가 이거 잘못 알고 잘못 말했습니다라고 고백한 적이 몇 차례 있어요. несколько раз я признавался, честно говоря, что это неправильно понял и неправильно вам донес. 그런 일로 부끄러워지지 않으려고 열심히 То есть 노력하지요. очень стараюсь, чтобы мне не было стыдно из-за этого. 자, 그래서 어찌됐든 옳은 것을 스스로 분별해야 된다. Поэтому сами мы должны распознавать, что есть правильно. 왜? Почему? 왜 그렇게 해야 되죠? Почему мы должны так делать? 자, 지금부터는 То есть отныне, 제가 이제 창조 사실, 역사적인 사실을 얘기를 해 보이는 겁니다. 전부 다. теперь я уже показываю, да, вот в связи с этим фактом сотворения, истории, 자, 왜에 대한 답은 보이지 않는 문제입니다. 영적인 да, 사실이에요. показывал. А вот когда задаю почему, я буду здесь иметь в виду духовный смысл. 성경은 невидимый. 우리에게 최종적으로 영적인 사실을 Ведь Библия, в конце концов, 가르쳐 주고 싶었기 때문에 хочет сказать о духовных фактах, 여러 가지 사실들을 поэтому 기록해 둔 거거든요. приводит всякие факты. 자, 왜 우리가 옳은 것을 분별해야 됩니까? Почему мы должны распознавать, что правильно? 자, 요한계시록 20장. Откровение Иоанна, 20 глава. 요한계시록 20장 11절에서 15절. 20 глава с 11 по 15 стихи. 20 глава, страница 290 нашли, с 11 и до конца. «И увидел я великий белый престол, и сидящего на нем, от лица которого бежало небо и земля, и не нашлось им места. И увидел я мертвых, малых и великих, стоящих пред Богом, и книги раскрыты были, и иная книга раскрыта, которая есть книга жизни. И судимы были мертвые по написанному книгам, сообразно с делами своими. Тогда отдало море мертвых, бывших в нем, и смерть и ад отдали мертвых, которые были в них, и судим был каждый по делам своим. И смерть и ад повержены в озеро огненное. Это смерть вторая. И кто не был записан в книге жизни, тот был брошен в озеро огненное». 자, 심판이 있기 때문입니다. Потому что есть суд Божий. 여러분, 두 종류의 심판이 있어요. 두 종류의 Вот есть 심판. два вида суда. 구원받고 영생을 얻은 사람은 Человек, который получил спасение, жизнь вечную при жизни, 그리스도의 심판대 да, 앞에 он 나아갑니다. предстанет перед судом Христом. 이건 천년 왕국 전에 있습니다. Это будет до тысячелетнего царства. 상급과 영광을 정하는 Когда 심판이에요. на этом суде будет решаться, какую награду вы получите, какую славу. 여러분 상만 받는다고 생각하지 마세요. Но не думайте, что будете получать только награду. 주님 뜻대로 살지 않은 부분들이 있기 때문에 Поскольку мы все равно свою жизнь иногда жили не по воле Божией, 그리스도의 심판대 앞에 나아가서 부끄러움을 당하고 책망을 받는 일도 있다는 거죠. мы должны помнить 성경은 о том, 그렇게 что 말하고 когда 있습니다. предстанем перед судом Божьим, то есть Библия об этом говорит, что иногда будет стыдно нам за свои дела, 지옥은 안 가지만 и будем обличаемы 지옥은 Христом. 못 가지만 В ад-то мы не идем, 가고 싶어도 못 가요. даже захотим пойти, уже не пойдем, 구원받고 영생 얻는 потому 사람은 что получили спасение, жизнь вечную. 그렇지만 Тем не менее, 상급과 영광도 받지만 и будем, конечно, получать и награду, и славу, 올바로 Но 살지 если- 못한 부분에 대해서는 부끄러움도 당하고 책망도 받는다고 돼 있단 말이에요. правильно жили своей христианской жизнью, будем и обличаемы, и нам будет стыдно. 놀라운 말 아닙니까? Разве это не удивительные слова? 무조건 죽으면 천국 가서 잘 된다고만 사람들이 생각을 하는 Люди думают 거예요. так, вот умру, вот четко попадаю в Царство Небесное, буду там кайфовать. 그렇지 않습니다. Но это ж не будет 물론 так. 천국 가는 거 좋지요. Конечно, замечательно, что войдем туда, в Царство Небесное. 고린도전서 3장에 불 가운데 얻은 구원이라는 말 있잖아요. 불 가운데 얻은 Но 구원. вот в 1 Коринфянам 3 главе есть такая фраза: «Спасение как бы из-под огня».
불이 났어요 집에. Вот смотрите, огонь, пожар случился дома, да? 급해서 И 뛰쳐나왔는데 ты выбежал, чтобы спасти свою жизнь. 이 사람이 평소에 잠자는 습관이 옷을 발가벗고 자는 У 습관이 этого 있었어요. человека была привычка спать без одежды всякой. 뛰쳐나왔는데 Вот он выбежал, самое главное. 보니까 아무것도 안 А 입은 он 거예요. смотрит, он ногой полностью голый. 근데 목숨은 살았어요. Но жизнь-то он спас свою. 불 가운데 얻은 구원이죠. Это 이게. означает такое спасение 자, 상상해 보세요. из-под огня. Вот представь. 내가 복음을 믿고 영생을 얻어서 천국은 갔어요. Вот я уверовал в Евангелие, да, получил жизнь вечную и попал в Царство Небесное. 아, 근데 불 가운데서 나왔어요. Но вот как, 발가벗고 있어요. но я ногой там стою, вышел как бы из-под огня, 다른 голый 사람들 стою. 보니까 전부 다 Смотрю на других там. 의의 겉옷도 입었고 Кто-то в одежде правды 여러 가지 оделся. 상급도 있고 막 всякие 보이죠. награды. 자기는 발가벗고 А 있는 ты 거예요. совершенно голый стоишь без ничего. 천국은 갔는데 В Царство-то Небесное попал, 극단적인 경우지만 но это крайний, конечно, случай. 그런 경우도 드물게 있다 그 Но 말이에요. хоть редко, но такие случаи будут написано. 롯 Лота вспомните. 소돔성에서 목숨은 건졌는데 Он спас свою жизнь, да, выбежал из Содома. 불 가운데서 얻은 구원과 같다 상급이 하나도 없어요. Но вот он получил как раз спасение из-под огня. Ни одной награды не 여러분 получает. 상급이 없는 것이 부끄러움이고 큰 책망이 됩니다. Нам 사실은 должно быть стыдно, если не получим никакой награды. 구원은 да? 구원만 달랑 받았는데 주님 위해서는 아무것도 안 한 거예요. То есть получается, он получил спасение, но для Господа потом ничего не сделал. 여러분 그리스도의 심판대가 있습니다. Итак, есть Христово судилище или суд Библии. 로마서에 보면은 К римлянам 각 послании 사람이 자기의 일을 하나님께 직접 고한다 이렇게 돼 있거든요. написано, что каждый будет докладывать Богу о своих делах. 내가 구원받은 다음에 이렇게 저렇게 살았습니다. 세밀하게 다 얘기한다 그 Все 말이에요. подробно он должен рассказать Богу, да, как он жил после спасения. 아무개 형제가 미워가지고 그냥 몇 월 며칠 날 내가 그냥 왁 하고 한마디 해버렸다고 Или, допустим, 다 даже 말해야 о том, 돼요. 미안하지만. извините, все придется рассказывать, что я возненавидел какого-то брата, и однажды не выдержишь, и ему высказал что-то такое. Даже эти вещи придется рассказывать. 안 해야지 그러고 잘 참다가 Но я знал, что нельзя так делать, терпел. 한 달 뒤에 고양이처럼 발톱 세워가지고 또 핥혀버렸다고. А через месяц, вот как кошка встает на дыбы и когти свои показывает, тоже кого-то я там царапнул. 다 얘기해, 다 То есть 얘기해야 придется 돼요. все рассказывать. 자기 입으로 Своими устами. 감추지도 못해요. Ничего не скроешь. 어느 там. 한 가지도. Ни одну вещь перед 자, Богом. 그리고 천년 왕국 И 끝에는요. в конце тысячелетнего царства, 우리가 읽었던 как мы читали, 마지막 심판, 백보자 будет 심판입니다. последний суд уже перед белым престолом для христиан. 이것은 구원받지 못하고 영생 얻지 А не 못한 для 사람들의 христиан. 심판이에요. Это уже суд над теми людьми, которые не получили спасения, не имеют жизни вечной. 보호자 자체가 엄청나게 커요. И сам престол, он будет огромным, 그리고 великим 흰색이에요. и белого цвета. 무슨 얘기겠습니까? О чем идет речь тут? 하나님의 위대하심에 완전히 그 앞에서만 압도돼 버리는 То 거예요. есть ты будешь полностью подавлен перед величием Бога 그리고 흰색이다. и белого цвета. 하나님의 거룩하심이 빛이 나고 있어요. Вот эта святость Божия, она будет просто светить, освещать тебя. 그 하나님의 빛나는 거룩하심 앞에 Да. 섰을 И 때는 когда ты предстанешь перед блистающим светом Господа своего, да, 엄청난 да, 두려움이 엄습할 겁니다. придет внезапно на тебя 아직 нападет огромный страх. 재판하기도 전에 엄청난 심판. Да? Еще до того, как еще 여러분. суд начался, это страшный страх тебя обуяет. 하나님의 사람들이 Посмотрите, Божьи люди, 하나님 앞에 перед 혹은 Богом. 예수님 앞에 섰을 때 어떤 모습이었어요? либо перед Иисусом Христом да, представали, как они выглядели. 밤새도록 Да. 물고기 못 잡았어요. 베드로가 Вот Петр, да, всю ночь не поймал ни одной рыбы. 깊은 데로 가서 да. 그물을 내리라. И когда Господь сказал, глубоко там забрось сети, 고기를 많이 и 잡았잖아요. поймали много рыб. 자, 그다음에 예수님 앞에서 어떻게 И 돼요? затем, что перед Иисусом, как он повел себя. 납작하게 엎드려서 буквально 나는 пал 죄인으로소이다. перед ним и 나를 сказал, 떠나가서 하잖아요. Оставь нас, говорит, типа, отойди от меня, ибо я грешник. 하나님의 사람조차도 하나님의 거룩하심 앞에서 그렇게 Даже 두려워요. Божий человек, он так испугался, боялся, да, перед самим Господом. 자, 그런데 하나님의 크고 흰 보좌 앞에 섰을 때는 이 두려움이라는 것은 말로 하지 Когда 못한 люди 두려움일 거예요. предстанут перед великим белым престолом Бога, этот страх невозможно даже передать. 여러분 인생 살면서 언제가 가장 Вот 두렵고 когда 무서운 в вашей 때였어요? жизни, вот какой был самый такой страшный период для вас, когда больше всего боялись? 그건 вот такой- 주님 앞에 섰을 때의 두려움에 조금 맛만 본 거예요. 그거는. Это, наверное, какая-то мизерная часть того, если сравнить вот с тем страхом, который предстанем перед 자, Богом. 그래서 11절에 보면은
Поэтому в 11 이제 стихе 하늘도 땅도 다 없어져 버렸어요. все уже ни неба уже нет, ни земли нет, все это убежало. 땅도 하늘도 하나님을 피해서 없어져 버렸어요. 두려워서. Почему они убежали? Потому что боятся Бога из-за страха. 자, 그런데 죽은 자들이 물온대수하고 전부 다 보좌 앞에 섰는데 Вот мертвые все предстали перед престолом. 책들이 펴졌고 또 다른 책이 펴졌으니 생명책이다. Раскрыты книги. Книга раскрытая, книга жизни. 물 좀 드시죠. Книги раскрыты и книга жизни. 자, 생명책은 아시죠? 생명책. Так, книга жизни это понятно. 사람이 태어나면 Вот когда человек рождается, 생명책에 이름이 기록이 됩니다. в этой книге жизни записываются наши имена. 시간이 지나갑니다. Потом проходит время, мы 죽을 растем. 때까지 구원받고 영생을 못 얻었어요. Если человек до смерти своей так и не получил спасение, жизнь вечную, 이름이 점점 흐려지다가 тогда это имя постепенно стирается, 지워져 버려요. потом удаляется. 생명책에 이름이 지워져 버려요. Что имя потом стирается и удаляется с книги жизни. 이게 왜 중요하겠어요? Почему это важно так? 15절에 보면은 В 15 стихе. 누구든지 생명책에 기록되지 못한 자는 불못에 던지우리라. И кто не был записан в книге жизни, тот был брошен в озеро 그 огненное. 생명책에 이름 없으면은 Если не будет имени в этой книге геhen나예요, жизни, геhen나. нас ожидает гиенна. 영원한 불못이에요. Гиенна огненная. 그래서 생명책이 있어요. Поэтому есть эта книга жизни. 그런데 재판을 하려면 법이 있어야 될 거 아니에요. А чтобы быть судимым, нужно по закону судить, так ведь? 근데 여기 Суд, то есть закон должен быть. 책들이 펴져 있다. И тут, обратите внимание, написано «книги раскрыты». 무슨 책이에요? Что это за книги раскрыты? 성경이에요, Это 성경. Библия имеется в виду. 요한복음 12장에 В Откровении 12 главе 내가 한 그 말이 마지막 날에 너희를 심판하리라. слова мои, да, Иисус говорит, они будут вас судить последние дни. 그래서 하나님의 말씀이 기록이 돼 있잖아요. 이미 В этой книге же уже написаны все слова Божии. 러시아 사람이 죄를 지어서 재판정에 가면은 Вот когда россияне, допустим, совершит преступление, окажется перед судом, 러시아의 법을 судьей, 따라서 재판하잖아요. этот судья будет судить по соответствии с российскими законами. 그러면은 Тогда 구원받지 않은 사람들도 то же самое и не спасенные люди, 심판대 앞에 서면 когда предстанут перед престолом, судом, 하나님이 무조건 심판하는 거 вы 아니에요. не думайте, что Бог будет просто так судить, 자. безусловно. 뭐 예를 들면은 뭐 빌립보서 4장 몇 절에 따라서 Он, например, будет объявлять так, в соответствии с книгой Филиппийцам 4 главы, 형량 такого-то 정하는 거예요, стиха. 형량. То есть это будет вот определяться 여기 책들이 바로 наказание. 성경입니다. Значит, книги это и есть Библия. 그런데 행위를 심판하는 거예요. Но дела наши будут судимы. 12절 끝에 자기 행위를 따라서 책들에 기록된 대로 심판을 받는다. Написано, что по написанному книгах сообразно с делами своими будут судимы. 아무개에게 다투지 말라고 내가 너희에게 편지했다. Я же вам писал послание, что не надо конфликтовать с кем-то, ссориться. 뭐 그런 거 있잖아요, 성경에. Примерно есть такое содержание. 근데 봐라, 다투지 말라고 내가 편지했지 않느냐? Вот, я же вам написал, чтобы вы не спорили. 근데 너는 이렇게 다퉜지 않느냐? Но вот так вот вы спорили, так и так, в вашей 제가 церкви. 카톨릭 출신이거든요. Я же был когда-то католиком. 카톨릭은 이제 고백 성사를 해야 돼. 고해 성사 신부님한테. А вот католики должны, да, они докладывают, ну как называется там, вот это, исповеди у них там. 그래 이제 Перед 이렇게 이런 священником. 방에 То 들어가거든요. есть они входят в такую индульгенцию, вот эту комнату заходят, 방에 천이 딱 쳐져 있어요. там занавеска есть в этой комнате. 저쪽에 있는 사람이 보일 듯 말 듯. И вот как бы примерно вижу этого человека или не вижу. 저는 알죠, 신부님이라는 거. А я-то вижу, что там вот как раз 근데 священник стоит. 신부님은 저를 보면은 И вот священник, глядя на меня, 알겠어요, 모르겠어요. 보일 듯 말 듯이니까 누군 줄 알죠. примерно все равно догадается, там 근데 все равно 이제 очертание по очертанию. 죄를 고백할 때 어떻게 하는 줄 И 아세요? когда вот исповедуется в своих грехах, знаете, как делают? 다투었다. Вот я поспорил, 그냥 그렇게 하는 게 아니고 не просто так, не 몇 так, 번 다퉜습니다. а вот 몇 번 다퉜습니다. столько-то раз я конфликтовал, 지난번에 спорил. 고백한 다음에부터 지금까지 제가 아무개하고 몇 번 어떻게 다퉜습니다. 구체적으로 얘기를 하는 То есть я 거예요. конкретно должен рассказать, вот с той последней проповеди до сегодняшнего дня я с кем-то вот так-то конфликтовал, спорил, 제가 столько раз. 10계명의 첫 번째 계명을 И вот первую заповедь из 10 заповедей 한 번 어겼습니다. 뭐 я однажды 5번 어겼 нарушил, 5 раз. 횟수까지 다
다 얘기해야 되는 нарушил. 거예요. То есть число должен сказать обязательно, сколько раз это сделал. 근데 사람 앞에서도 그럴진데 Если перед людьми вот так мы признаемся, 하나님 앞에서 고백할 때는 어떻게 되겠어요? перед человеком, а перед Богом нам придется исповедоваться потом. 생각한 것도 다 말해야 Потому 되는데요. что то, что в мыслях было, все это надо рассказать. 간음하지 말라 하는 말을 너희가 들었으나 나는 너희에게 이르노니 Вы 음욕을 слышали, 품는 자마다 이미 간음하였느냐. 음욕을 몇 번 품었습니다. 몇 번이나 품었을까요? на основе этой заповеди не прелюбодействуй, вы слышали. Но Иисус сказал, что посмотрит, кто с вожделением на человека, на женщину или мужчину, уже прелюбодействует. Сколько раз это было в моей жизни? Сколько раз я должен доложить? 횟수까지 말하면 그 횟수에 놀랄 거예요, 아마. Вот если вот число сказать, можно просто удивиться этому числу, сколько раз это было в мыслях, то, что мы делаем. 하나님이요. То есть Бог 기가 막히게 우리를 창조해. 기가 막히게. потрясающе человека сотворил. 네, 감사하고 찬양 드리고 싶은 게 И 있는데 хочется благодарить, восхвалять Господа за это. 사람이 서로에 대한 생각과 마음을 볼 수 Да. 없도록 해놓으신 거 너무 Я так 감사합니다. благодарен Богу, что мы не можем смотреть, что на сердце или мыслях другого человека. Да? 남편과 아내가 서로의 마음을 Вот когда муж и жена, допустим, если бы знали, что 알 у 수 каждого 있다면 на душе, 같이 산다, 이혼한다. да, смогли бы они дальше жить или бы тут же развелись? 하루에도 몇 번씩 이혼해야 Если 될 в 거예요. день, тогда несколько раз надо подавать на развод. Да? 이렇게 하나님이 기가 막히게 То есть 창조하셨다니까요, 못 Бог 보이게. потрясающе человека сотворил, чтобы мы не видели, что на душе другого 자, человека. 그다음에 이제 Затем 사망과 음부도 죽은 자 내줍니다. и смерть и ад, они будут уже выданы 왜? нам. 더 이상 죽음이 없어요. Отдаст море. 자, И 여기 больше смерти 여기 нет. 음부가 앗이에요, 앗. У нас написано ад, смерть и Я, ад я. отдали мертвым. 야, 근데 음부도 이제는 필요 없어요. Ну и преисподние, то есть ад уже не нужны. 왜 13절에 14절에 보면은 사망도 불못에 들어가고 음부도 Да. 들어가고 И потому что в 14 стихе написано и смерть, и ад повержены в озеро огненное. 좀 정확하게 얘기해 Я 볼게요. хочу вам все же точнее сказать. 우리가 죽으면 Когда мы умираем, 몸은 흙으로, значит, погребает наше тело в землю, 근데 우리의 영혼은요. а душа наша, 영혼입니다. и 영혼. речь идет о душе, 라이 일리 в 앗이에요. рай или ад должна 그러니까 попасть. 라이 앗은 영혼이 임시적으로 가 있는 곳이에요. Поэтому рай 임시적으로. это место, где временно будет находиться наша душа. 영혼만이요. Только душа. 나중에는요. А потом уже, 이 마지막 심판 때는요. когда уже будет после этого последний суд, 몸까지 살리는 거예요. Бог 몸까지. воскресит и тело наше 그래서 воскресит. 게hen나로 들어가는데 Потом кто-то попадает в гиену огненную, 몸과 영혼이 하나가 되어서 부활해가지고 영원한 불못으로 들어가는 겁니다. то есть воссоединяется тело и душа, и потом они попадают в вечное озеро 그리고 огненное. 역사가 끝났기 때문에 이제 음부, 악 필요 없어요. 더 이상. И когда уже история заканчивается, уже нет необходимости дальше в смерти, в аде там. 그래서 음부조차도 게hen나에 들어가는 И 거예요. поэтому сам ад попадает в гиену. 이것을 성경에 기록해 두지 않았으면 우리가 어떻게 알겠어요? Как бы мы узнали обо всем этом, если бы не было здесь написано, да? 이런 엄중한 심판이 있기 때문에 Поскольку есть такой страшный, серьезный суд. 시대를 분별하고 옳은 것을 Да. 분별하고 살아야 된다 그 말이에요. Имейте в виду, что надо жить уже, различая эпоху, время, в которое ты живешь. 사람은 하나님의 피조물로서 살아있는 영혼입니다. 영적인 Если 존재예요. так, человек, как творение Божие, он представляет себе душу живую, то есть это духовное существо. 하나님은 영이시니 Бог есть дух. 나에게는 영혼을 주셨어요. И Бог дал мне дух свой. 이렇게 생각합시다. Давайте вот так думать. 영을 스마트폰이라고 해봅시다. Вот представим, 스마트폰. что дух – это смартфон, так? 자, 그럼 서로 스마트폰 가지고 있으니까 И поскольку у всех есть смартфоны, 뭐 아무리 멀리 있어도 как бы мы далеко не находились, 통화할 수 мы 있죠. можем общаться, так? 이것이 사람이 살아있는 영혼이라는 뜻이에요. Вот что означает, что человек представляет душу живую. 사람이 살아있는 영혼이다 그 말은 하나님과 친밀하게 교제할 수 있는 유일한 존재로 창조되었다 그 То есть Бог 말이거든요. сотворил так, как и уникальное существо, которое имеет душу живую, которое может уже общаться с самим Богом. 여기에 사람의 존귀함이 있는 겁니다. Вот 짐승과 в этом- 달라요. Вот почему человек почитаем, да? Он отличается от животных. 이 땅에서 유일한 존재입니다. Это 하나님과 친밀하게 единственное 교제하는. существо, человек, который имеет возможность общаться с Богом. 자, 근데 하나님이 통치자이시잖아요. 너무 만왕의 왕이시잖아요. Мы знаем,
что Бог есть правитель, да, Он Господь из господствующий, царь царей. 아담을 창조하시고 Сотворил Адама, 에덴 동산에 두시고 поместил в Эдемском саду 이 모든 것을 다스리고 지키라. и сказал: правьте, управляйте, владычествуйте. 아담이 왕이라고 И 말씀드렸죠. сказал, что, значит, получается, Адам есть царь. 하나님을 대신해서 통치하는 역할을 맡긴 거다 То 그 есть ему 말이에요. поручена вот эта роль, чтобы вместо Бога он правил Адам. 이 세상에 있는 모든 것들에 대해서 И 하나님을 대신해서 다스리는 존재가 바로 사람인 거예요. именно человек, да, вместо Бога теперь должен править всем, что есть в этом мире. 그런데 문제가 생긴 Но 거예요. проблема же тогда 이 возникла. 모든 것은 하나님께로부터 왔으니까 Поскольку все это пришло от Бога, 아담은 반드시 한 가지는 해야 돼요. Адаму нужно было непременно сделать одно. 하나님을 인정하는 거 한 가지. Единственное одно — признавать Бога. 그래서 인정하는 표시가 선악과였던 Да? 거예요. И вот какой знаком признания Бога было вот это дерево познания добра и зла. 동산에 있는 모든 나무의 실과는 네가 먹을 수 있지만 От тех деревьев в саду ты можешь есть. 선악을 알게 하는 나무의 Но 실과는 от 먹지 дерева 말라. познания добра и зла не ешь. 먹는 날에는 죽으리라. Ибо в день, когда вкусишь, умрешь. 선악과 Вот дерево познания добра и зла. 이것을 하나님 말씀에 순종해서 안 먹으면 아담이 하나님을 인정한다는 표시가 되는 거예요. Если бы Адам 하나님을 не съел 경외한다는 бы 표시예요. этот плод, тем самым он бы показал, что он признает Бога и уважает Его. 근데 이거 먹어버리면은요. Но он съел. 그 하나님께 불순종하는 거예요. проявляет 범죄예요, непослушание. 범죄. Он совершает беззаконие. 자, 그래서 먹는 날에는 네가 정령 죽으리라 그랬어요. Когда Бог еще сказал, что в день, когда вкусишь, ты умрешь. 먹었는데 Съел, 아담이 930살까지 но 살았다고 돼 Адам 있어요. 930 лет, оказывается, прожил потом. 이게 웬 말이죠? Что это за диссонанс? 에스겔 성경 18장 4절에 В книге Иезекииля 18:4 범죄하는 그 영혼이 죽으리라. написано, что душа согрешающая, та умрет. 아담이 선악과를 따먹었을 때 Когда Адам съел этот запретный плод, 불순종과 범죄인데 он совершил непослушание, беззаконие. 그때 Вот тогда 아담의 영혼이 죽었어요. душа стала мертвой у Адама. 죽었다는 말 오해하지 마세요. Давайте правильно понимать, что означает стала мертвой. 살아있는 영혼일 때는 Когда душа живая, 하나님과 교통이 되는 존재였어요. 대화가 가능한 то есть 존재. человек мог спокойно общаться с Богом, да? 그런데 но 영혼이 죽는다. душа умрет. 교통이 깨어졌다. 관계가 깨어졌다 그 말이에요. Это говорит, что всякое общение с Богом все разорвано, разрушено полностью. 사람 편에 스마트폰이 고장 났다. Это означает, что со стороны человека вот этот смартфон сломался. 이렇게 하나님과 관계 없는 죄인이 돼버린 거예요. Человек становится грешником, который не имеет уже никакого отношения к Богу. 영혼이 죽었다는 말은 관계가 깨어졌다는 То есть дух 말입니다. стал мертвым, имеется в виду, отношения с Богом прервались. 자, 그러니까 어떤 일이 벌어진 거예요? Что тогда происходит? 하나님이 누가 너에게 먹지 말라고 하던 그 실과를 먹게 했느냐 Когда 그러니까 Бог спросил Адама, кто тебе сказал не есть этот запретный плод? 하나님이 내게 주신 저 여자가 И он сказал, вот та женщина, которую ты дал мне, вот она. 하와가 듣고 어떻겠어요? И представьте состояние Евы, когда она услышала это. 남편이라고 하나 Ну и 얻었는데 муж 비겁하게 у 짝이 меня, 없네. какой он трусишка, трусливый. 하와하고 갈등 생겨서 부부싸움 났겠지요? Наверняка они в этот день поссорились, они поругались с Евой. 선악과를 먹음으로 말미암아서 Из-за того, что съели этот запретный плод, 이제 사람과 사람 간에 갈등이 있는 거예요. теперь 갈등이. возник конфликт между самими людьми. 왜 사람들은 서로 다툴까? Почему люди ругаются между 하나님이 собой? 만든 세상 속에 전쟁은 왜 있을까? Почему в этом мире, сотворенном Богом, есть войны? 왜 전쟁이 끊일 날이 없어요? Почему нет конца и края этим войнам? 죄의 결과입니다. Это 죄의 결과. результат греха, 관계가 поймите. 깨어져 근데 사람과의 관계도 깨져버린 거예요. Отношения с Богом прервались, и между людьми 근데 отношений уже нет. 하나님이 주신 그랬잖아요. Но сказано, что Бог, который, то есть женщина, которую ты дал мне, 아내 탓을 한 것 같았는데 кажется, вроде обвиняет жену. 하와 마음 상하게 한 다음에 Но после того, как обидел душу 본질적으로 Евы, 하나님이 안 줬으면 그런 일이 없었을 거 아니냐 그 то есть, 말이에요. по сути, он хочет сказать, если бы ты, Бог, не дал бы мне ее, 하나님 때문이라 그랬어요. но он тоже обвиняет 자, Бога 어때요? косвенно. 하나님과 아담하고 관계가 깨졌죠. Итак, 갈등.
отношения между Богом и этим Адамом все испортились, конфликт. 모든 사람이 아담의 후손인데 А все же люди являются потомками Адама. 어때요? 사람들에게 하나님 그러니까. 말씀 좀 들어봅시다. Посмотрите реакцию людей, когда вы говорите, пойдем послушаем Слово Бога. 그럼 막 Так что тут же 분내서 말하는 사람이 есть 있고요. такие, которые зло тебе ответят, грубо. 누가 나한테 교회 좀 가보자 그러면은요. И если, допустим, кто-то мне скажет, пошли в церковь, 밖으로 표현은 못해도 я внешне не могу это 마음으로는요. показать, а в душе 막 저항하고 반항하는 거 мне 올라오죠. хочется сопротивляться, противиться этому человеку. Да? 왜 그래요? Почему так происходит с людьми? 하나님과 갈등 관계가 깨진 존재이기 때문에 그런 Потому 거예요. что уже отношения всякие с Богом испортились. 그걸로 끝난 거 아니에요. Этим не 여러분 заканчивается. 생각해 보세요. Давайте подумаем. 완전하신 하나님이 이 세상을 만들었는데 Если Бог сотворил совершенным этот мир идеальным, 무슨 질병이 있어요? какие болезни могут быть тут, да? 무슨 지진이 있고 Почему землетрясение 무슨 происходит? 홍수가 있고 Почему наводнения? 이런 게 왜 있어요 도대체? Почему вот эти негативные бедствия 하나님이 есть? 온전하게 만드신 거 맞아요? Верно тогда, что Бог идеально сотворил этот мир? 이상하잖아요. Странно ведь тогда. 왜 이런 세상에 우리가 남겨졌느냐? Почему мы оставлены в этом мире? 아담에게 벌을 내리시는데 То есть, когда Бог наказал Адама, 아담과 하와가 두 발을 딛고 있는 이 땅도 가시와 엉겅퀴를 낼 거라고 얘기를 Он 했어요. говорит о том, что будет наказана также эта земля, по которой ходили двумя ногами Адам и Ева, она будет произрастать тернии и волчцы. 자연 То 세계도 есть, получается, и в мире природы 창조하셨던 질서가 깨져 있는 вот 거예요. этот порядок дня сотворения нарушен уже. 그리고 사람에게 대항합니다. И природа идет против человека. 이 창세기 3장의 이 내용을 И вот это содержание описано в 3 главе Бытия. 인생과 세계를 바라보는 눈으로 Да. 가지면은요. Если будем смотреть с точки зрения этого мира, жизни человека, 설명 안 되는 게 없어요. вот нет ничего, то, что мы не можем объяснить. 이해가 Да? 안 되는 게 없어요. Вот все 세상의 теперь 일들이 понятно. 사람에 대해서. Вот от человека, об этом мире. Если будем читать, хорошо знать 3 главу Бытия. 그래서 창세기 3장을 자세히 읽어보고 묵상을 해보세요. Поэтому каждый человек нужно внимательно читать эту главу и размышлять. 이것이 세상을 보는 Да. 우리의 눈이 되고 Поэтому 인생을 보는 눈이 с 되는 помощью 겁니다. этой главы мы должны смотреть, да, на этот мир, на жизнь человека. 여름철에 햇빛 때문에 우리가 선글라스 끼잖아요. Вот летом из-за солнца сильного мы надеваем солнечные очки. 선글라스 색깔이 무엇이냐에 따라서 И все зависит от цвета этих стекол на очках. 모든 것이 달라 보이죠. Все будет казаться по-другому. 검은색 끼면은 Если 검게 очки 보이고 темного 빨간색 цвета, 끼면은 всё кажется 빨갛게 보이고 темным, розовые очки розовые будет смотреться. 우리에게 이 성경은 И поэтому для нас эта Библия 인생과 세상을 보는 선글라스가 되는 거예요. тоже своеобразные солнечные очки, через которые мы смотрим на мир и на жизнь человека. 성경을 통해서 바라보는 것이 진리입니다. 진실입니다. Это правда, что мы должны на все смотреть через призму Библии. 자, 그렇게 끝난 거 아니죠. И этим не заканчивается еще. 너는 살아있는 영혼이다 Когда 그랬는데 скажут, что теперь ты душа живая, 자, 이제는 а теперь 너는 흙이니 흙으로 돌아갈지니라. потом он говорит, все, после согрешения Адама, что теперь прах и прах возвратишься. 살아있는 영혼이라고 했는데 평가가 달라져서 너는 흙이다 그 말이에요. Вначале мы были душой живой, потом дается другая оценка, вы теперь прах, говорит. 자, 이 육신적인 존재가 돼버린 거예요. То есть 육신적인. человек уже стал вот таким душевным существом, да, вот это имеющий плоть. 흙으로 돌아가라. Да? 죽음이 찾아온 이- 거예요. Ты 죽음. возвратишься прах, это означает, что приходит смерть человеку. 그 전에 죽음 А 없었습니다. до этого вообще не было упоминания о 범죄로 смерти. 말미암아서 죽음이 찾아온 Вот 거예요. из-за согрешения человека смерть приходит к нему. 그런데 성경을 자세히 나중에 이제 읽고 배우면 Когда человек уже потом да, внимательно изучает Библию, 죽음을 주신 것이 하나님의 큰 은혜고 선물이라는 것을 발견하게 될 он 겁니다. обнаружит то, что Бог дал смерть, это огромный подарок от Бога, это благословение. 자, 그래서 Поэтому, 하나님의 심판을 피할 수가 없고 지옥 문이 활짝 열려버린 и 거예요. так уже невозможно избежать Божьего суда, двери или ворота этого ада широко открыты. 하나님이 사람을 사랑하신다고 하면서 지옥을 만들었다고요? Интересно, вот Бог же сказал, что любит людей, как же Он мог сотворить ад? 그런 질문 자주 받습니다. Часто так задают вопросы. 하나님이 사람을 지옥에 보내는 것이 취미이실까요? А как вы думаете, у Бога вот такое развлечение людей всех отправлять в ад? Это хобби Его?
사람들이 Люди 하나님의 말씀을 따라가느냐, следуют за словом Бога, 마귀의 말을 따라가느냐, следуют за словами дьявола. 거기에 따라서 영원한 운명이 결정이 Вот от 됩니다. этого будет зависеть судьба вечности. 한마디로 하나님의 말씀을 따라가지 않으면 Другими словами, если человек не будет следовать за словами Бога, 마귀 사탄과 같은 운명에 떨어져요. тогда его ожидает судьба дьявола и сатаны, да, куда они попали, то же самое туда и попадем. 지옥은 사람을 형벌하기 위한 장소가 아닙니다. Но вот этот ад, это не место для наказания людей. 사람을 창조하기 이전에 До того, как сотворить человека, 천사 세계를 창조한 거, Бог 천사 세계. сотворил вот этот мир ангелов. 근데 천사 세계 속에서 반역이 Да? И 일어났고 в этом мире ангелов произошла измена предательства, 천사 3분의 1이 악한 무리가 된 거예요. когда 1/3 ангелов, да, они стали злыми, нечестивыми. 이것이 사탄과 Да? 귀신입니다. Сюда относятся сатана и бесы. 사단 이름 성경에 없어요. Нет вообще имени сатаны в Библии. 보통 루시퍼 Кто-то 그러는데 говорит, это же Люцифер. 아니에요. 그 사단 이름 Это 아니에요. не имя сатаны. 여기 우리 룩스 그러잖아요. 룩스. Вот про электричество можно 빛의 크기, сказать. 룩스. Да, вот величина это 이게 люкс. 빛이라는 말이거든요. Яркость, да, имеется в виду здесь свет. 빛. 루시페르라는 말도 룩스에서 온 거예요. Люцифер вот произошло от слова вот это люкс. 가장 아름다운 광명의 빛의 천사로 창조가 된 거예요. Но он 처음에. сотворен как свет, как свет ангела, да. 그래서 빛의 천사라는 의미에서 루시페르라고 부르는 거지 그것이 이름 Поэтому 아니에요. Люцифер означает на самом деле как свет ангелов, а не имя его. 사탄도 이름 아닙니다. И сатана это не имя. 왜 이름을 성경에 안 밝혔을까요? Как вы думаете, почему в Библии нет имени сатаны, там дьявола? 값어치가 없는데 우리가 그 Потому что 이름을 они 왜 не 기억해야 имеют никакой 됩니까? ценности, недостойны того, чтобы давать еще имя. 하나님이 족보를 적을 때도요. Вот когда Бог родословие давал, 아담에게 아벨 대신 주신 셋의 계보 속에는요. когда вот значит, когда дается родословие, где упоминается вот этот сын Адама, Сиф, 몇 살에 누구를 낳았고 몇 살까지 살았고. там говорится о том, кто во сколько родил, сколько лет прожил. 근데 창세기 5장에 보면은요. Но в Бытие 5 главе уже, 가인의 계보 속에는요. вот родословие Каина, 몇 살에 누구 낳고 몇 살까지 살았고 없어요. там нет кто-то, чтобы кто-то сколько лет прожил, потом и столько лет прожил и умер. 차이가 뭘까요? Почему такая разница? 셋의 후손들은 하나님을 섬기는 자들이기 때문에 그들의 삶은 기억할 필요가 있고 값어치가 있었다 그 말이에요. Потомки Сифа, они же служили Богу, поэтому вся их жизнь была достойна того или ценности, чтобы их имена, то есть и возраст, все это имело ценность. чтобы 근데 записывали. 가인의 후보들은요. 너 가인의 후손들은요. Потомки уже Каина, 세상적이고 육신적이었어요. это были мирские, душевно-плотские люди. 하나님을 Да? 버리고 살았거든요. Они оставили Бога и жили без 하나님 Бога. 앞에서 전혀 값어치가 Значит, 없어요. перед глазами Бога не имели никакой 그들의 ценности. 연대를 기억할 필요가 전혀 없기 때문에 적어두지 않은 거예요. Не было надобности писать об их возрасте, там, годах их жизни. 사단의 이름도 안 적어두신 이유가 поэтому 전혀 값어치 없는 как раз 존재이기 때문에 쓸모없는 존재이기 때문에 그런 И 거예요. нет имени сатаны, да, что не имеет никакой ценности перед Богом. 자, 마태복음 25장 От Матфея 41절입니다. 25 глава от Матфея, 41 стих. 25, 41. Страница 32, читаем. «Тогда скажет и тем, которые по левую сторону, идите от меня, проклятые, в огонь вечный, уготованный дьяволу и ангелам его». 아세 들어가면은 자동적으로 게hen나로 가는 거예요. Кто попадает в ад, потом автоматически идет, попадает в гиенну огненную. 그러니까 지옥 간다는 말이나 게hen나 간다, 불못 간다 같은 말이에요. Поэтому одно и то же. Это означает, идет в ад там, или в гиену огненную, в озеро огненное. 자, 근데 Но, 마귀와 그 사자, 마귀를 따르는 천사, 악한 천사들을 말합니다. то есть уготованы дьявол и ангел, да, то есть это имеется в виду о нечестивых ангелах, падших ангелах. 그들을 위해서 준비된 영영한 불입니다. 게헨나입니다. То есть гиена огненная или ад, это огонь вечный, уготовано для них как раз, Бог приготовил для них. 그들의 최종적인 운명이거든요. Это конечная судьба этих
그런데 бесов ангел. 하나님을 дьявол. 따르지 않고 마귀의 말을 따라갔으니까 동일한 형벌의 장소로 가는 거다 그 Поэтому 말이에요. люди вместо того, чтобы слушаться Бога, последовали за дьяволом, значит, их ожидает такая же участь, судьба. 사람을 위한 장소가 아니니까 Поскольку это место изначально не для человека было. 어떻겠어요? Поэтому как? 정말 죄송하게 설명을 한번 해볼게요. Извините, конечно, но я попробую все же объяснить вам. 자, 우리는 끄바르티라에서 삽니다. Вот мы живем в квартире. 여러 가지 편리하잖아요, 그죠? Очень много удобств всяких. 근데 Но, 옷을 벗겨서 옷을 발가 벗겨서 вот полностью раздели. 돼지 우리에 넣어놨다고 칩시다. Представим, человека поместили в свиной хлеб. 어때요? 돼지를 위한 장소잖아요. Это же место, где держат свиней. 살만할까요? Может ли человек там жить, выжить? 끔찍해요. Ужасно будет. 근데 Но 1년만 살면 풀어줄게 그러면은요. когда скажут, год там поживи, вынеси, да, теперь потом тебя освободят. 사람이 тогда- 소망이 있으니까 1년을 Да, 버팁니다. человек может выдержать, поскольку есть какая-то надежда. 근데 너 죽을 때까지 거기서 살아. Но когда скажут, до смерти своей будешь 너는 там жить, 절대 안 꺼내줄 거야. никогда оттуда не выйдешь. 자, 그럼 어떻게 И 되겠어요? что будет с человеком тогда? Он 비참한 거예요, 비참. страшно жизнь будет там жить, несчастная жизнь. 10중 8구는 И, 자살합니다. скорее всего, он покончит с собой там. 스스로 빠져나올 Да. 수도 없는 Он 것이니까. понимает, что сам уже оттуда никогда не выйдет. 그렇게 끝나면 좋은데 Ладно, если бы так еще 지옥은요? закончилось. А вот ад, какое место? 마귀와 악한 천사들을 형벌하는 장소예요. 사람이 가서는 안 되는 장소예요. 일단- 사람을 위한 장소가 아니잖아요. Это место, куда не должен попадать человек. Он уготован для дьявола и падших ангелов. 거기 없는 것이 있어요. И там есть то, чего нет. 빠져나올 수 있는 소망이 Нет 전혀 абсолютно 없어요. надежды выйти оттуда. 또 없는 게 있어요. А еще что чего нет там? 죽음이 없어요. Смерти там нет. 영원한 То есть 장소예요. да, это вечная смерть там будет. То есть вечное место. 그러니까 어떻게 해서라도 거기는 가면 안 되는 장소입니다. Поэтому любым путем нельзя попадать в это место. 그래서 우리가 이렇게 집회를 하면서 하나님 말씀을 듣고 영생을 얻자고 얘기를 하는 Вот поэтому 거예요. проводим такие семинары, призываем, послушайте слово и получите жизнь вечную. 말씀 듣자고 할 때는 내가 그냥 무슨 큰 아쉬운 것처럼 얘기를 했지만 Когда я призывал вас послушать слово, как будто мне чего-то не хватает, я вот говорю людям, 실제로는요. а на самом деле 반대 입장이 반대가 돼야 되는 거예요. 반대가. должно быть наоборот. 듣는 사람들이 나 좀 데리고 가주라고 이렇게 하는 게 Вот 맞는 거예요. 실제로는. слушатели должны сказать, пожалуйста, поведи меня на семинар. 왜? Умолять должны. 아시 Почему? 있고 겟나가 있으니까 그런 Потому 거예요. что есть этот ад, это гиенна. 파스칼이 얘기합니다. И вот Паскаль говорил, 자, 생각해 보자. вот давай подумай. 천국과 지옥이 없다고 하는 사람과 있다고 하는 사람 두 사람의 인생을 한번 비교해 보자는 Давайте 거예요. сравним, он говорит, давай сравним вот жизнь двух людей. Первый утверждает, что есть ад и озеро, а второй говорит, что есть Царство Небесное. 둘 То 다 есть 죽었 они говорят, что есть или нет. 둘 다 죽었어요. И оба они умирают. 천국과 지옥이 없다면 Вот если нет Царства Небесного и ада, 둘 다 손해 볼 거 하나도 없어요. они ничего не теряют, так? 그죠? Если бы не было, ничего бы не потеряли оба. 그런데 만약에 Ну а если 천국과 지옥이 있다면 есть этот ад и Царство Небесное, 있다고 생각하고 준비한 사람은 손해 안 보죠? человек, который считал, что есть и подготовился, ничего не теряет, так? 근데 И как- 없다고 한 А 사람은요. кто отрицал все это 영원한 재앙이 и 기다리고 не 있어요. подготовился, его ожидает вечное 어떤 경우든지 бедствие. 어떤 Поэтому 경우든지 в любом случае 있다고 생각하는 사람은 아무것도 손해 보지 않습니다. человек, который думал, что есть, ничего не теряет. 근데 없다고 하는 А 사람은요. кто же говорил, настаивал, что ничего нет этого, 엄청난 위험이 기다리고 то 있는 есть 거예요. его 엄청난 ожидает 위험. огромная опасность. 그러니까 생각해 보라고 얘기하는 Поэтому 거예요. призывает размышлять, 자, думать. 그리고 또 한 가지 오해는 Еще одно, когда люди не так 아니, понимают. 천국 지옥이 어디가 А 있어? где это Царство Небесное, это ад? Где? 사람이 죽으면 끝이지. Да? Смертью ведь все заканчивается. 많은 사람들이 이렇게 얘기해요. Многие ведь так и 이거 рассуждают. Да? 비겁한 말입니다. 비겁한 Но на 말. самом деле это очень трусливые слова, 죽음 생각하면 두렵거든요. потому что когда человек не хочет думать о смерти, ему страшно. 그러니까 죽음에 대해서 생각 안 하기. Поэтому избегает вот это вот размышления о смерти 그다음에 죽음 이후의 삶이 없다고 생각하기. и думает так, что после смерти ничего там нет. 조작된 사고거든요. 이게 조작된 Это такое мышление, 만들어진 사고, структурировано, да, когда ты придумал вот это мышление себе, 거짓된 사고입니다. 이게 лже вот это 그다음에 мышление. 교회 안에서요. Также в церкви
죽어 봐야 어디 갈지 Даже 알지. в церкви говорят, после смерти там будет видно, куда я войду, Царство Небесное или в ад. 마귀 같은 소리 하고 Что за дьявольские слова? 그 마귀 같은 소리예요. Дьявольские это слова. 죽었는데 А если ты умер, 있으면 а вдруг там есть? 죽었는데 천국 못 가면 어떡할 거예요? После смерти не войдешь уже в Царство Небесное, что 그러니까 тогда? 어떤 사람은 하나님 실컷 몇십 년 믿고 지옥 가는 거예요. Получается, есть такие люди, которые десятилетиями веровали в Бога, идут в ад. 여러분 죽었는데요. Вот смотрите, умер он, 죽은 사람은 человек умерший. 종이 한 장도 못 Уже 움직여요. ничего не сделал, он даже бумажку не сможет передвинуть, если умер. 죽었는데 천국 못 가게 됐으면 그때 무슨 방법이 Если 있냐고요. после смерти ты понимаешь, что все, в Царство Небесное не идешь, какие способы теперь? 믿음이라는 거는 Ведь вера, 살아있는 동안에 пока ты жив, 내 영원한 운명이 어디일지 분명하게 아는 거예요. когда четко ты знаешь, да, что у тебя будет в вечности с твоей судьбой. 그래서 영원한 운명을 생각하면은 마음에 평안함이 있고 기쁨이 있는 거예요. Когда подумаешь о том, что ты будешь иметь жизнь вечную, уже спокойно, 주일에 교회 живешь, 갔어요. мир на душе, в воскресенье приходит в 여러 церковь, 가지 악기로 막 찬양하고 на многих 찬양을 한 инструментах 5곡 했더니 막 마음이 막 신령해지고 막 기뻐지는 거예요. проспели 5 гимнов, там воспевает Господа, да, и вот такое воодушевление, радость на душе, ты вдохновленный. 그것이 무슨 뭐 성령 받은 것입니까? Что это означает? Как раз, что ты Духа Святого получил. 그냥 감정적인 작용이에요. 그거는 Просто эмоциональный такой взрыв, наверное, произошел. 누구든지 그런 환경 속에 있으면 기분 좋아지는 거예요. Любой человек будет в такой атмосфере находиться, он будет в хорошем 그것이 настроении. 성령의 역사 아닙니다. 그런 거는 Это не действие Святого Духа, как некоторые 자, говорят. 그렇게 기분이 좋아졌는데 내가 신령해진 것 같았어요. Настроение замечательное, казалось, что ты так воодушевился, духовным стал. 그런데 죽음을 생각하니까 Но как подумал при этом о смерти, 내가 어디 갈지를 я 모르네요. не знаю, куда я попаду. 계속 기뻐요? Буду ли я без конца радоваться тогда? 계속 행복해요? Буду ли без конца счастливым себя чувствовать? 죽은 다음에 어떻게 될 줄 Когда ты 모르는데 не знаешь, что после смерти будет с тобою. 그런 문제가 해결이 안 되는 것이 얼마나 어리석은 것인지 몰라요. Насколько неразумно, когда человек вот такие проблемы при жизни не решил. 성경은 살아있는 동안에 분명하게 안다고 되어 있습니다. Библия говорит, что при жизни человек четко знает, куда он попадет. 자, 그래서 심판과 지옥이 있다는 거. Итак, есть суд, есть ад. 그래서 죄의 문제 때문인데 Все это связано с вопросом греха. 죄는 А грех, 범죄해서 아담은 죄인이 된 거예요. вот Адам, если взять, он согрешил, да, и поэтому стал грешником. 그런데 아담의 А уже 후손들은요. все потомки после Адама, 죄인으로 태어났기 때문에 они уже 범죄라는 거예요. рождаются как грешники, поэтому они грешат. 우리는 죄인으로 태어납니다. Мы все рождаемся как грешники. 성경에 다윗이라는 사람이 Вот в 나오는데 Библии есть такой герой, как Давид. 매우 경건한 Он 사람이었는데 очень был благочестивым, этот Давид, царь, да. 자, 간음을 하고 Но он совершил прелюбодеяние. 결국은 살인까지 В 했어요. итоге даже убил человека. 하나님 앞에 올바로 살고 싶었는데 Он хотел правильно жить перед Богом, 사람으로서 지을 수 있는 가장 큰 죄를 но 지어버린 거예요. совершает два страшных преступления, которые вообще может человек совершить. 자, 이제 길은 한 Да? 가지뿐이에요. Теперь один только путь остался. Это 용서받는 길이요. получить прощение своих грехов. 그런데 용서를 받기 위해서 Но для того, чтобы получить прощение, 자기의 범죄들을 시인해야 될 он 뿐만 должен не 아니라 только признаться в своих грехах, 내가 왜 범죄를 하게 되었는가 근원부터 살핀다 그 а он 말이에요. должен подумать, почему он согрешил. Вот с основы надо начинать, с базы. 시편 50편 50-й Псалом, 7절입니다. 7 стих. Псалом 50, стих 7. Страница 592. Псалом 50, стих 7. Читаем. «Вот я в беззаконии зачат, и во грехе родила меня мать моя». 다윗이 한 가지 사실을 알았어요. Давид понял об одном факте. 아, 내가 죄악 Да. 중에 출생을 했구나. Оказывается, я в беззаконии зачат, моя жизнь началась 내가 оттуда. 잉태되는 순간부터 나는 본성적으로 죄인이구나. Что с момента зачатия я, по сути, оказывается, уже грешник. 이거 알게 된 거예요. Вот это он понял. Так? 이해되셨습니까? Вы понимаете, о чем я говорю? 그러니까
Поэтому 죄 지을 수 있는 성품, 본성을 가지고 태어났으니까 поскольку родился с этой греховной сущностью, натурой, 이거를 잘 다스려야 되는데 нужно хорошо управлять всем этим, контролировать. 다스리지 못하니까 이것이 밖으로 Да. 나와서 А он не смотрит 간음과 на 살인이라는 범죄를 형성한 거다 그 말이에요. Сделать это все вышло наружу, и поэтому в итоге он совершает прелюбодеяние и отправляет человека на убийство. 이것이 인간입니다. Вот-то такой человек. 여러분 성경을 제외한 모든 종교는 Знаете, вот все религии, все веры, за исключением христианской нашей, да, 사람은 Библии, 선하다 이 они 기초 все 위에 서 있어요. стоят, эти религии, на утверждении, что человек изначально добр. 그런데 Да? 성경은 Но только Библия, 창조주 하나님은 то есть наш Творец, Бог, 사람은 악하다, говорит, что человек злой, 죄인으로 태어났다. он рождается уже как грешник, 그래 호그노스지가 있다고 얘기를 у 하는 него 거예요. есть эта греховность. 이것이 인간의 문제입니다. В этом заключается проблема человечества. 그러니까 날 때부터 곁길로 가는 거예요. 날 Поэтому с 때부터 рождения уже идет не по тому пути, 뭐 неправильно. 어린애들을 보면 막 천사 같다 그러는데요. Когда смотрим на детишек, говорит, какой же он ангелочек-то. 무슨 천사요? Какие ангелочки они. 떼쓰는 거 한번 봐보세요. Увидели, 천사같이 как он 보이는가? начинает противиться, вот что-то не хочет слушаться. Какой он ангел. 아이들이요. Дети 어때요? какие? 고개를 엄마가 무슨 말하면 고개를 끄덕끄덕 하는 것부터 먼저 해요. 아니다고 먼저 해요. Вот с чего они начинают, когда мама что-то скажет, тут же начинает кивать, да, либо говорят нет, нет, нет сразу. 어떤 게 먼저예요? Что же вначале они делают? 고개 Показывают. 먼저 가로져요. Нет, сразу у них голова идет вот так вот. 왜 가로젓는 거예요? Почему они вот так делают головой? 죄인이니까 그러는 Опять 거예요. потому что они грешники, по сути. 내 맘대로 하고 싶어요. 내 Они 맘대로. хотят, чтобы все по их 내 нраву 생각대로 было. 하고 싶은 것이 범죄거든요. 하나님 볼 때는. В глазах Бога беззаконие, когда человек хочет поступать так, как он хочет. 10편 58편 58-й псалом тут же. 57편입니다. 미안합니다. Извините, 57, стих 4절 4. 같이 읽어봅시다. Читаем вместе. С самого рождения отступили нечестивые, от утробы матери заблуждается, говоря ложь. Вот оно. 아기는 모태에서부터 잉태되는 순간부터 하나님과 멀어져 버린 Вот 거예요. оно что ж, нечестивые с самого рождения отступили, то есть отходят от Бога. 그러니까 잉태될 때부터 하나님과 멀었어요. 관계가 깨져 있는 То 상태고 есть от утробы, с момента зачатия, все, отношений с Богом у них нет никаких. 그다음에 태어나면서는요. А когда рождаются уже, 하나님이 말씀하신 그 길 안 가고 곁길로 가요. 곁길로. не идут по пути, о котором говорит Бог, да, все, по другому пути они идут. 바닷가에서 Вот возле моря. 엄마 개가 아기 개한테 말해요. Мама краб говорит своему детенышу, 너 걸음걸이가 별로 안 мне 좋다. не нравится твоя походка. 바르게 걸어야 된단다. Ровно их ползи. 엄마 좀 봐봐. Посмотри, как мама делает. 엄마가 바르게 걷는다고 걷는데 어디로 가요? И мама сама, какая походка у самой мамы? 옆으로 가요. В 옆으로. сторону боком она ползет. 왜 옆으로 가죠? Почему ползет? 원래 боком? 그렇게 하나님이 Потому что 만드셨어요. Бог так сотворил изначально. 왜 그렇게 А 만드셨어요? почему так сотворил? 왜 그렇게 만드셨을까요? Как вы думаете, почему так сотворил 하나님이 походку краба? 이 세상의 작은 곤충 하나도 목적을 가지고 То 만드셔요. есть Бог все сотворил в этом мире так, чтобы на все была своя цель, да? Вот есть цель для чего? Любой, даже насекомые там. 왜 곁길로 가게 Итак, 만드셨을까요? почему краб теперь ползет боком? 방금 Да, 읽었잖아요. тоже прочитали мы. 나중에 사람들이 이 말씀 읽고 이해하라고 Для того, чтобы люди потом, прочитав этот стих, поняли на примере краба. 하나님이 성경에 무슨 말씀하잖아요. Когда Бог говорит что-то в Библии, 그러면은 틀림없이 만들어진 물질계 이런 게 있습니다. тогда непременно есть какой-то материальный мир, который подтверждает вот этот стих. 하나님은 크시다, 광대하시다. Например, Бог велик, говорит. 얼마나 큰지 우리가 А 어떻게 알아요? насколько велик, откуда мы знаем? 그 우리한테 어떻게 해야 И 돼요? поэтому что нам нужно 우리는 делать? 보이는 세상에 사니까 Мы же живем в видимом мире. 보이는 것으로 설명해 줘야 Поэтому 돼요. на основе видимого надо объяснить вот это явление. 그러면 제일 큰 게 뭐예요, 세상에서? Самое большое в этом мире что? 우주. Это Вселенная. 여러분, Да? 현대 과학이 아무리 발전했어도 Вот как бы ни была развита сейчас современная наука, 우주의 크기를 정확하게 да, все равно 모릅니다. они до сих пор не знают величину всей Вселенной. 너무 커서 측량 Она 불가능해요. слишком большая, невозможно 왜 измерить. 그러느냐? А почему так? 하나님이 크시기 때문에 Потому 큰 거 что 만들어 놓은 거예요. Бог велик, и Он создал вот это великое. 여러분 연어 좋아하시죠? 연어? Вы любите лосось, да? 연어는요 лосось. 시냇가에서 태어나서 Вот он рождается, да, значит,
на реке, 지중해 한 바퀴 돌아가지고요. и потом он 아, обходит, 지중해라는데 그 대서양 한 바퀴 돌아가지고 обходит весь Тихий океан, 자기가 допустим, 태어난 그곳으로 да? 딱 То есть 돌아옵니다. океан, 시냇가로. и возвращается 거기서 на то 죽습니다. место, где он был в виде икринки. И там он 수천 погибает. 킬로미터를. Проходит, проплывает 1000 километров. 왜 그럴까요? Почему так именно такое происходит? 사람은 Просто человек 하나님께로부터 와서 하나님께로 пришел 간다는 걸 от 얘기하고 있는 Бога 거예요. и должен возвратиться к Нему. Вот на примере лососи мы должны это понять. 여우는요, Вот лисицы, 죽을 때 лисы, когда умирают, 자기가 태어난 곳을 да, 향해서 они смотрят на ту 한번 сторону 울고 норы, 죽습니다. где родился, и они там воют и умирают. 왜 그럴까요? Почему так он делал, умирает? 사람에게 얘기하고 있는 거예요. То есть тем самым 사람에게. мы должны люди теперь, 너한테 понять, 진짜 고향이 있다는 거예요. что у 진짜 тебя есть вот 고향. настоящая отчизна, у тебя настоящая отчизна. 그러니까 욥기 성경에 뭐라 Поэтому 그러냐면요. в книге Иова что написано? 짐승들에게 물어보라. 바다의 고기들한테 물어봐라. Спросите животных, вопросите рыб морских. 다 하나님 계신 거 알아요. И все понимают, что Бог есть. 세상에 존재하는 모든 피조물들은 하나님을 가리키고 있는 게 틀림없습니다. Это явно уже все творения, которые были созданы Богом, они все указывают на Бога. 자, 그래서 곁길로 나아간다. И поэтому идут они, заблуждаются, как написано здесь. 창세기 4장 한번 봐볼까요? 4 глава Бытия посмотрим. Бытие, 4 глава. 자, 창세기 4장. 4 глава книги Бытия. 자, 가인과 아벨이 하나님께 제사를 드렸습니다. Каин и Авель приносят дары Богу. 근데 아벨의 제사는 기쁘게 받으셨는데 가인의 제사를 받지 않았어요. И Бог презрел, то есть с радостью Господь принял дар от Авеля, а вот на дар Каина не презрел. 1년 동안 농사를 지어서 드렸는데 Вот Каин, смотрите, целый год занимался земледелием, принес ему от плодов своих. 근데 받아주지 않았으니까 화가 И 났어요. он огорчился, конечно, сильно, потому что Бог не принял. 하나님께 화가 났겠죠. Конечно, он разозлился на Бога, 그리고 동생한테도 화 난 거예요. разозлился также на своего братишку Авеля. 아, 이거 뭔가 문제가 생기겠다 하나님이 생각하시고 И Бог подумал, да, наверное, какая-то проблема сейчас будет. 가인에게 И 나타나셨습니다. он явился Каину и сказал: 네 얼굴빛이 왜 바뀌었느냐 그 말이에요. почему, говорит, поникло лицо твое, цвет лица 4장 поменялся? 7절입니다. 7 стих. 같이 읽어봅시다. Читаем. Если делаешь доброе, то не поднимаешь ли лица, а если не делаешь доброго, то у дверей грех лежит. Он влечет тебя к себе, но ты господствуй над ним. 여기 죄의 소원은 너한테 있다 Он говорит, 그랬어요. что грех влечет тебя. 여러분 마음에 소원 있으셔요? У нас есть какие-то влечения в нашем сердце, 어디에가 있어요? какие-то желания, где они 아내가 находятся? 있잖아요, 아내가. Внутри нас они, 그러니까 да? 너 죄의 소원이 Да. 있다 네 안에. И он говорит, что у тебя есть вот это желание греха. 태어날 때부터 가지고 То 있었던 есть оно 거예요. у тебя с самого начала, как ты 아버지 родился, 아담의 범죄로 말미암아서 из-за твоего согрешения твоего отца Адама. 아들이 태어났는데 И вот рождается сын, 죄의 본성을 да? 가지고 태어난 Каин 겁니다. рождается с этой греховной натурой уже, так? 그렇지만 너는 죄를 다스릴지니라. Но ты господствуй над ним, над грехом. 이제 에덴 동산에서는 선악과 먹지 말라 그랬어요. Если в Эдемском саду было сказано, не есть это 이제 запретный 쫓겨났어요. плод, за это он согрешил, и он был изгнан из сада. 그 계명 필요 없어요 이제는. Все, теперь эта заповедь не нужна. 죄의 소원은 너한테 있지만 너 죄 다스려라. У тебя есть влечение к греху, но ты господствуй над ним. 이것이 사람들의 운명이었던 Вот 겁니다. такова теперь судьба у человека. 그래서 사람의 만물보다 거짓되고 부패한 것이 사람의 마음이다 그랬어요. Лукаво сердце человеческое более всего написано, да? 근데 사람들은 몰라요. А люди не знают об этом. 하나님은 그 마음도 판단하시고 우리의 행위도 판단하신다 이렇게 돼 있는 겁니다. Ведь Бог же судит не только дела наши, и даже наше сердце, да, то, что у нас в душе. 죄의 싹은 사망이요. А вот возмездие за грех – это смерть. 한 번 죽는 것은 사람에게 정하신 것이요. Как однажды положено человеку умереть, 그 후에는 а 심판이 потом 있으리니. смерть. 사람이 죽으면 끝이 아니에요. Смертью не заканчивается у человека. 하나님 심판대 앞에 서요. Он предстанет перед судом Божьим. 그러니까 다시 태어나야 된다. 새로운 И 생명을 поэтому 얻어야 된다. идет 이 길밖에 наставление 없는 в 거예요. Библии. Есть один только путь – родиться
свыше от Бога, да, то есть иметь жизнь вечную. 범죄하는 영혼이 죽으리라 Когда 그랬는데 сказано, душа согрешающая та умрет, 이사야 성경 55장 3절에 보면은 Исайя 55:3, 너희는 귀를 기울이고 내게 나와 들으라. преклоните ухо ваше, придите ко мне и слушайте, 그리하면 너희 영혼이 살리라. и будет душа ваша жива. 자, 귀 있는가 확인하세요. 귀 한번 잡아보세요. 귀. Проверьте, уши есть на месте, потрогайте. Уши есть на 귀를 месте. 기울이고 내게 들으라. Когда написано, преклоните ухо ваше и 어려워요? слушайте. 어려워요? Сложно это. 듣기만 하면 돼요. Нужно 듣기만. ведь только послушать. 엉덩이는 아플지라도 귀는 Да, 괜찮죠? хоть попа будет боль сидеть долго, но уши-то он нормально воспринимает. 그래서 들으면 영혼이 다시 살아난다. 하나님과 관계가 회복된다 그 말이에요. Душа будет жива, это означает, что отношения с Богом восстановятся. 죄의 문제를 해결하는 겁니다. Так нужно решить проблему с грехом. 예, 오전에 여기까지 Вот 말씀드릴게요. до обеда я на этом все. 기도하겠습니다. Помолимся. 예, 하나님 감사합니다. Благодарим Тебя, Бог наш. 오후까지 말씀을 듣고 영생의 복을 누릴 수 있도록 은혜 베풀어 주시옵소서. Дай нам еще до конца дослушать Слово Божие после обеда, чтобы в итоге каждый имел вот эту благодать жизни вечной. 모든 시간을 남은 모든 시간을 주님이 주장해 주시옵소서. Господи, управляй всем временем остаткой, 주 что 예수님 осталось. 이름으로 Во имя 기도드립니다. Господа нашего Иисуса Христа возносим эту молитву. Аминь. 예, 이제 한